Так, ребятки, всем привет-привет. Тезка, привет, удачного стрима, спасибо. Надеюсь, вам понравится стримчик. Сейчас, подождите секунду, у меня тут ноутбук потух немножечко. Вот. Всем привет, поглядим, может, Китай чата новую мету какую-то придумает на турнире. Я думаю, новой меты не будет, но посмотрим, сколько игр будет. Ну, в зависимости от того, если мне включат свет, то, соответственно, я весь стрим, ну, точнее, весь турнир постараюсь простримить. А там посмотрим. Ну, привет-привет, как говорится. Сины, эльфы, шаманы, инсеки, может, боги еще. Лимба, доброе утро. Да, это уж точно. Я тоже только недавно проснулся, пиздец. Я еле проснулся вообще. И кофе нету, ничего нету. Ну, кофе нет, потому что света нет. Не могу сделать. Короче, жестко. Так, давайте. Лайки не забываем. Все не забываем, общаться не забываем. Рустем, привет-привет. Ребят, если что, я говорю сразу. У меня чат на ноутбуке. Вот. Лицо у меня заплывшее, я постарался заранее встать, умыться, но что-то встал за 40 минут до стрима, и ничего не получилось. Всем привет, ждем ярких баталий. Ну, посмотрим. Я уверен, что тут будут метовые сборки, тут как бы гадалки не ходи. У меня вот через час вроде как должны включить свет, но нет, это не факт. Поэтому посмотрим. Я надеюсь, что включат. Я смогу спокойно простримить весь стрим. Свет есть сейчас? Генератор заряжен? Не, у меня ж не генератор, у меня есть станция на киловатт, но ее, к сожалению, маловато. Надо бы хотя бы станцию на 2 киловатта, тогда вообще все потребности будут закрыты. Я вообще париться не буду. У меня просто из-за того, что комп мощный, он много кушает. Вот, допустим, сейчас он у меня кушает в авточесе 200, ну вот, вот уже 300 ватт он у меня кушает. То есть 300 ватт это, ну, почти 3 часа, и то не факт. То есть 2 часа 100%, а на 3 часа там уже придется попотеть. Сколько игр они-то играют? Ну, вообще 4. То, что я видел, там должны быть 4 игры. Привет, хорошего стрима. Спасибо. Так, ребятки, если что, я немножечко такой, ну, сон, но я думаю, сейчас раздуплимся по бырику. Сейчас покринжуем с инсеков. Здорово, отец. Здорово. На голове немножко черти шо, хотя я помыл немножко голову. Нормально. За кого болеем? Одного китайца потеряли. Я пока не знаю, за кого болеть. Я вообще, типа, не в курсе, кто здесь как играет. Типа, ну, особо не вникал. Было бы классно, если бы я играл. Но, к сожалению, из-за ситуации я не могу поиграть. Тупо для того, чтобы поиграть в турнире, надо очень много играть. А у меня такой возможности нету. Что в прошлый турнир, что в этот турнир. Тупо нет такой возможности. Все здороваются, а лайки не ставят. Ну, кстати, да, я согласен полностью. Что это за неуважение к стримеру? Зашел, поздоровался, лайк прожал. Мираса знает, за него тогда. О пересадке не задумывался? В плане, какой именно? Это ты про Мираса, Рустем? Вот этот Мираус. Пересадки волос. Ты знаешь, сколько это стоит? Это стоит, ну, не маленькую копеечку. Ну вот есть еще лисенок, насколько я знаю. Только я не знаю, он сейчас будет играть или потом. Кстати, я же написал разработчикам по поводу синхронизации, вот это, чтобы количество кадров было нормальное. В следующем патче выпустят фикс.
Когда начало? Ну, сейчас уже должно начинаться. В 12 вообще старт, ну что-то мы задерживаемся. Одного китайца нет. Что у них тут? Группа А. Бенза нету. Должен быть Бенз. На самом деле приятные, кстати, награды в текущем турнире. Там, по-моему, 10 тысяч пончиков дают. DN Gold еще дают. Короче, прикольно. Кстати, а ну-ка напишите быстренько в чате, плиз, фидбэк, как соотношение голоса игры и моего голоса. Короче, как звучит мой голос и как звучит игра. Стоит ли что-то там подкрутить, открутить? Кстати, отец, а если собрать сборку дубликатов через ТБ и антимага? Ну, ТБ хрень, сразу говорю, а через антимагов норм. Особенно если против тебя много героев, которые играют через ману. Ну, просто тоже должен понимать, что там должно тебе хватать всего. Да нет, норм все. Окей. Эх, когда я играл, в мете был ТБ через зверей. О, да, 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 да. Я помню эту тему. Тогда надо было 4 ведьмака, а сейчас ты 4 ведьмака не соберешь почти. Это почти нереально. Поэтому сейчас ТБшка через зверей не актуальна. Я помню, когда в мете были только ТБ и только кунг-фу. И тупо в каждой игре было 3 ТБ, 3 кунг-фу. А в авточесе Бристлбэк есть? Не, нету. Еще нету. Я думаю, в будущем будет. Сейчас вот Скаймага введут, там посмотрим, что дальше будет. О. Так, ребятки, дико извиняюсь. Не знаю, что-то тяжело просыпаться вообще. Че, битва начинается? Битва инсеков. Че, будем как в прошлый раз бегать по столам, смотреть шок куда к чему. Будем смотреть, у кого лучше. Я надеюсь, кстати, мне какой-то стол авторские права не накинет, потому что в прошлый раз на каком-то стриме у меня авторские права кинулись. Жалко, конечно. Думал, может, ТБ как-то заиграет через дубликаты. Скаймаг же магом будет? Там нет, там какая-то другая синергия будет, если честно. Я точно не помню, какая. За 3R буду болеть. Рык лева, да? Чисто будешь рычать. Так, мы тут видим уже... Так, а ну-ка, картошка, что ты тут? Картошка, ничего тут. Тут что? Тут у нас тоже ничего. А что там у двух тинкеров? Там есть третий тинкер или нету? Нет, третьего тинкера нету. Посмотрим. БХ нет ни у кого. Не, ну есть, вот, два. У 3R как раз. Интересно, сейчас апнет его в 2 звезды? Не, скилл не подрос, не апнул. Блин, ну, парили... Вот Жезл Кири сегодня никто не реализует пока что в первой игре. Аптечка есть, шаманы есть. Тут либо шаманы нарисуются, либо воины нарисуются. Ну, Марси 100% может нарисоваться, потому что тут, в принципе, все хорошие реликвии есть. Посмотрим, как они их будут реализовывать. Что за числа справа от ников? Ну, это саммит битвы, в которую они зашли. Тут вот топ-100 игрок, топ-10 игрок, насколько я понял. На первом раунде писал. А, сорянчик, сорянчик. Я же говорю, мне просто через ноут немножко тяжеловато, знаю, такой...
Если бы у меня ноут был на уровне моего лица, то был бы иной разговор. Так, что по предметикам? Давайте пробежимся. Давай, давай, выбирай, что у тебя тут есть. Перчатку взял. Силен, силен. Но второе место, вот этот паренек, скорее всего, будет за ним убивать сейчас всех. Потому что у него стол посильнее будет. О, полезный предмет упал. А чё ж ты не реализуешь? Ну, говорят же, новая механика. Давай, андедов реализуй. Знаете, было бы весело, если бы кто-то на турнире реализовал бы нежить. Ну чил не спешит с выбором предметов. Вроде как шаманов покупает. Тут тоже не выбирает предметы. Интересно. Так, ребят, если что... О. Картошка нашел себе шаманчиков. Сильно. Сильно. И усиление неплохое у него есть. 2 человек на лустрик пошли. Не, ну драконов можно родить. Ну, в принципе, сейчас посмотрим, что тут будет вообще в целом появляться. Сейчас же через шаманов можно посмотреть, что будет появляться. Ну-ка, ну-ка. Не, на самом деле, то, что он нашел себе ЦМ-ку, ну, 2 звезды для шамана, в принципе, неплохо. Особенно, когда у тебя 3 шамана. Жалко, конечно, ему шапка не упала. Упал жетон. Так, ну тут пока не покажет нам. Если что, ребята, пишите, кого посмотреть, я буду смотреть. Потому что я вот один тут летаю, как бы я даже особо не знаю, кого смотреть сейчас, кого изучать. Тут, в принципе, и некого особо сейчас поизучать. Так прям красиво. Так, пандочка. Хорошо. Сейчас просто пробежимся по предметикам. Тут тоже клевер. Топовый предмет, который сейчас у него максимально бесполезный. В инвентаре лежит. Да надо было, ну, челик, реализовывать. Ну, чё ж ты так? Ну, взял бы, показал бы разработчикам о том, что, типа, смотрите, как работает нежить. В чем проблема? Где там картошка? Хочу за картошку смотреть. Хочу посмотреть, как он реализует шаманов. Но ему шаманы, я так смотрю, нормально идут. Инсеков еще может взять. О! Опа, опа. Кого мы видим? Пришел Эмбер. Интересно. Не, на самом деле на турнире играть через пант, это... Ну, если он, конечно, будет играть через пант. Но это прям такое, знаете... Не совсем будет хорошее решение. Не будет гарантии того, что ты сможешь хоть что-то сделать. Ранний Дум. Да шо у меня колонки реагируют на телефон? Что за бред? Ребята, кто мне звонит? Признавайтесь. Кто узнал мой номер телефона и звонит мне, а? Хускар у него есть. Хорошо. А за кого вы болеете? Марси? Марси? Кстати, баф людей почти может поставить. Но пока что ставить баф людей не будет, потому что у него хороший и сильный стол. Только если раунд проиграет, тогда он может поменять стол. Но я думаю, он не будет пока что менять. У него довольно-таки хороший стол. Все. Все. Шаманчики зарешали. Не, ну ему хорошие шаманы упали. Извините меня, Хускар, Абадон упал.
Ну, как бы, серьезно ему фигурки попадали. Если бы ему не такие фигурки попадали, то иначе была бы ситуация. Есть вероятность, что здесь шаманы нарисуются все-таки полные. Мы, конечно, посмотрим, может тут ему нефритовый генерал не упадет, а может тут вообще импрески не будет. Хотя, на самом деле, он может даже через волшебников катнуть, потому что здесь есть хорошие легендарки. Тут есть Тайт, тут есть горный вождь, которые могут потанчить ему, которые могут повпитывать урон и поконтролить. У него 64 монеты, а чего он ждет? Вопрос. О, кстати, за эгиду мы забыли совершенно. Ребята, мы забыли за эгиду. Тут чел, кстати, будет реализовывать гритеров. Он будет реализовывать гритеров через эгиду, через Бейна, через ШД. И, скорее всего, Луну будет докидывать. Но, как по мне, такую сборку реализовывают на турнире. Но посмотрим. Я думаю, что он даже в топ-3 не зайдет на гритерах. Все, конечно, будет зависеть от скиллухи. Но посмотрим. Баф людей поставил. Ну, кстати, как я и говорил, он проиграл раунд, и поэтому поставил себе баф людей. Саня, помнишь метод боги через СФ или Разора? О, да, помню, ребятки. Это была еще та мета. На самом деле, даже ту мету было проще контролить, чем тех же самых ТБ и Кунг-Фу. Посмотри, у него банки есть. Да, то, что у него банки есть, это понятно. Но я просто говорю, что стоит ли реализовывать гритеров именно через эгиду, то есть как он хочет. Но это фановая сборка и не более того. Я, может, конечно, ошибаюсь, но... Сейчас посмотрим, сможет ли кто-то здесь реализовать эту сборку или нет. Так, два чувака играют через аптечку. То есть гритеры здесь, скорее всего, отменяются. Он просто сидит в куче денег. Ну, непонятно пока что. Блинк уже есть. Кабанчиков заабузил. Кстати, смотрите, какой прикольный абуз. Раз, два, три. У него 3 кабана всего лишь с абузом появилось, прикиньте. Против шаманов неплохо гритер так-то. Не, ну гритер так-то да. Но я имею в виду вот эта вот мета, которая пошла. Кто-то там играет через ШД, Гримтача, Эгиду, Луну и кто-то там еще. Вот я имею в виду именно за такую сборку. А так, если ты играешь через Марс, туда ты ставишь себе хорошую плотную Марси, гритеров, и она разваливать будет. Тогда да. Кстати, чел проиграл. Ну тут просто на втором месте чел огромный стол имеет. Вы просто посмотрите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 двоек. Да-да-да. Правда, реликвию никакую не выбрал. Хотя реликвия у него такая. А прикиньте, если бы он косу выбил из рандомного сундука, он же получил бы тонну опыта. Но у него стол огромный, прям очень огромный стол. Гадалки не ходи, прям нормально наваливает. Единственное, что у него вот пакт мертвецов, который бесполезен максимально. Так, а что ты тут будешь реализовывать? Ну тут, походу, тоже шамана будет реализовывать, кстати. По крайней мере, я думаю, попытается. А там посмотрим. Есть у него Мамора. 2 человека с Маморой. Что у тебя тут в Маморе? А! Все, вопросов не имею. А чё, пакт нельзя рерольнуть? Пакт-то можно рерольнуть. Но будет ли в этом такой огромный смысл? Просто это предмет, который тебе дает 2 очка. Это, ну, его в будущем он рольнет, 100%. Но просто насколько сильно хотят реализовывать этот предмет. То есть он тебе упал, и он у тебя тяжелый груз просто на спине. Ну тут, да. Ранний антимаг порешает сейчас все вопросы, плюс эльфы.
Он даже сейчас вот эту эрку заберет спокойно с антимагом 2 звезды, потому что у него под антимагой хорошие предметы еще есть. Вообще по кайфу. Да. Тут пока будет режим терпения. На самом деле, не помню. По-моему, вот эта вот доска, она у меня была. И вроде она авторские права накидывает. Но будем надеяться, что нет. А если будет накидывать, то повырезаю. С помощью YouTube Studio. На самом деле, такой бред. За авторские права. Кстати, антимаг не имба. Антимаг не имба. Нет, нет, нет. Антимаг не имба. Правда, его сейчас кабанчик может задушить, но это вряд ли. Все. Плюс винстрик сюда на базу. Все, он берет 7 и будет играть на эльфах. Через Марси. Стабильная, хорошая сборочка через антимагов 2 звезды так-то. Еще один антимаг. Там двое, 3 эрки. Ну вот да, есть вот такой вот ник, а есть вот Инчо. За кого болеешь? Сейчас, если ему молнии упадут, боже, какой же это кайф будет. Давай, показывай. Ну, отхил тоже, в принципе, неплохой предмет будет. Он просто настолько либо он хотел его. Хрен его знает. Ему уже тогда через антимага лучше. Не, ну просто, если там герои будут без маны, то антимаг ему не очень поможет. Это только если будут герои без маны. Марси просто более универсальная, понимаешь? В Марсе тебе не нужны такие огромные предметы, чтобы прям разваливать. И тебе предметы на скорость атаки не нужны. А вот ему для антимага понадобятся и предметы на скорость атаки в дальнейшем. Вот не помню, кого вначале выбрал. Пусть будет Инчи. Верим в камбэк. Надо сейчас будет посмотреть, что у него там в этом... В Маморе. Марси. Не, ну, кстати, он может камбэкнуть. Он собирает себе Марси, собирает себе эльфов. Камбэкнуть он может, 100%. Как бы гадалки не ходи, 100% может камбэкнуть. Сейчас будет битва за эльфов. На остальных пока непонятно. Тут еще вроде бы как бы собираются шаманы. Вроде бы. Тут полуорки, кстати, собираются. Но он полуорков как-то странно собирает через аптечку. Он уже в уровень улетел. Он, наверное, будет играть через кого-то другого, а не через эгиду. Хотя лучше всего играть через эгиду. Если здесь будет много эльфов, ему бы жетон отступника найти в идеале. Чтобы прям поразваливать. 2 обезьяны ношу. На 7 уровне. То антимага, то 2 обезьяны. Че, ребята, у кого-то есть свой фаворит, признавайтесь? А чё, инсеки будут? Как бы через аптечку сидите, ребята, покажите инсеков. Пора выкатить инсеков. Тут для инсеков даже реликвии неплохие. Тут элементарно нужно просто мастерская бума и все. Выкатывайте инсеков. Зачем вам эти вот всякие там эгиды и тому подобное? Инсеков. Вот, вот. Как вот молодой человек горячий собирает. Нужны инсеки. У Гриттера пойдет. Сейчас кто-нибудь раскроет темпларку и развалит всех.
Ну, если раннюю темпларку 2 звезды соберут под убийцами, то да. Кстати, антимаг не имба. Я всегда буду говорить за того, что антимаг не имба. Вообще ни разу. Челу, конечно, хорошо тут идет. Зачем ему и гида, я не понимаю. Может кто-то мне объяснить этот мув? Зачем он эгиду берет? Он кому-то просто хочет заруинить игру? Воины, походу. Ну, тут, походу, воины собираются, что ли? Не очень понятно, что он хочет собрать из такого набора фигур. Че, есть у кого-то догадки, что он хочет собрать? Марси. Тут 2 Марси. Походу... Там, кто там? Как твой ник читается правильно? Мелидандре. Обалдеть. Ему одной Марси сейчас не хватает, чтобы ее в 3 звезды собрать, прикиньте. Вот если сейчас Инчо соберет себе Марси в 3 звезды, найдет себе жетон отступника, он развалит всех вот этих вот альтернативных эльфов без шансов. А ну, кстати, давайте посмотрим на картошку, что тут у тебя. 8, 7, 5, 8, 7, 10, 8. Ничего себе. То есть, то есть, то есть у него нормальные кабанчики еще сработали на этом раунде, прикиньте. У него только один кабачек за 5 монет, остальные у него вот за 7, за 8 и за 10 монет. Обалдеть. Хорош, хорош. Рискнул, и риск оправданный. Сейчас еще и 10 себе возьмет. Шлем АРС еще взял. Да, он будет тупо играть через шаманов. Еще и шапка упала. Все, продавай давай вот это вот все. Так, правильно почитался. Хорошо. Мелидандра. Ну, короче, походу твоя ставочка-то сыграет. Мелидандра. Походу сыграет. Вот тупо не хватает одной Мароси, и он раскроет себя. Так, шаманчик пошел полностью ролиться во все тяжкие. 9 взял и погнал. Не понял. Он на воинах решил играть? Темпларка. Прикиньте, он на воинах решил сыграть. О, кстати, у Мирализа есть шанс, то, что он сейчас может собрать себе шаманов полностью. Но это есть шанс, ему надо найти дизраптора. Ждем тогда хороших предметов и все. Ждем. Но, скорее всего, Инчу может забрать эту игру. Только приходит ему Марси, парочку хороших предметов, и это его игра. Интересное решение, конечно, челик вот это вот принял. Картошка. Очень интересное решение. Звери. Гритер. О! Опа! Да, воин неплохой-то сейчас. Тут я соглашусь. Но все зависит от его предметов. У него же предметы вообще не подвоено сейчас. Для того, чтобы на воинах играть, тебе как минимум нужна кираса и хороший керри. То есть у него есть, допустим, ну окей, горный вождь пусть будет, ему нужна кираса 100%. Без кирасы ему будет здесь очень туго, его все разорвут. Та же самая Марси сейчас, если найдет нужные предметы, то там забей. Вон, бэмс-бэмс-бэмс. Ля, как она живет просто.
Да не имбовая Марси, не. Итак, ребят, ставим ставки в чате быстренько. Кстати, ладно. Ставим ставки быстро в чате. Победит вот этот эльф, который играет через антимага, либо же победит Марси. Ваши ставочки. Давайте ставочки принимаем. Вот предметы. Вот, вот. Единственное, здесь нет трентухи. Здесь есть трентуха и есть антимаг. Кто кого разорвет? 9 воинов. Окей, посмотрим, что тут будет. Тут гриттер непонятен. Единственное, то, что мне нравится, это вот темпларка. Темпларка выглядит многообещающе. Найдет жетон отступника с 25 раунда, там будет больно. Но против антимага нет приема. За инчий двор. Первый уж понятно. Та же Энигма живет, жрает Марси. Ну, а если он сейчас найдет нормальный предмет, то он не сожрет эту Марси с Энигмой в 3 звезды. Не, ну просто у этого чела стол, если так смотреть, объективно пожирнее будет. Тут же Марси не хватает отхила предметов, то есть тут не хватает именно жирности. Для того, чтобы Марси вынесла его, своего противника, ему нужен какой-то отхил плюс жетон отступника. То есть 50% урона накидывают себе сверху, ну как бы, да. Тут же просто чел раннего антимага получил, тренд есть, энигма есть. Ну короче, что загадывать, сейчас увидим. Кстати, Миралес собрал себе шаманчиков, но у него пока что не полные шаманчики. Да у него хп еще больше при этом, прикол. Да? Не, ну, на самом деле, ну, вообще да. Это в лейте заиграет очень жестко. Слишком много хп имеет. Так, а что у тебя тут? А, тут 9 воинов. 9 воинов, но пока что нету керасы. Без керасы будет грустно. Что там по инчу? Сейчас посмотрим, что инчу выбьет себе. Ну, кстати, да. Антимага соберет в Т3. И если соберет еще и найдет себе МКБ. И посох третьего тира. Ой, как больно будет. Картошка что-то непонятное собрал. О, 2 варлока. Темпларка. У него варлок может быть в Т2, но он почему-то не хочет его ролить. Хм. Полезный предмет упал. Кстати, двойных мобов активировал. Мы, кстати, не посмотрели реликвию. Я что-то тупанул маленько. Что первый эльф взял себе двойных мобов, что второй эльф взял себе двойных мобов. А он тоже их активировал? Да, он их тоже активировал. Сейчас посмотрим, что ему тут упало. Вот такое. Тут тоже такое. Мне, кстати, свет включили. Сейчас надо будет второй ком включить. Не, ну жетона нету. Такое себе. А тут есть жетон? Ой, не того смотрю. О, ну теперь-то игра заиграет иными красками. Ну, типа, ему единственное, что найти бы предмет первого тира, который будет давать минус броню. И тупо минус 15 брони стычки. Сюда. И жетон бы отступника второго тира. То есть, если ему сейчас упадет мастерская бума, и будут предметы первого тира, он может попробовать поискать мастерскую бума, и это зарешает. Это очень зарешает. Бабка в Т3, кстати, через гриттеров, на секундочку. Интересно, интересно. Но мне что-то кажется, что они не доживут. Вот сейчас, кстати, Марси против бабки. Поехали. Битва года. Пенсия против молодняка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А, не тащит. Нет. Жить. А! Ну, это было на тоненького. Это было очень на тоненького. Видели, сколько хп осталось у Марси? Там просто в моменте там табло отрывать начало. Люто. Так, один вылетел. Тот, которых на зверях был.
Но Мирализу надо уже поставить себе полностью волшебников, если он хочет хоть что-то здесь сделать. Ему тупо надо полные волшебники поставить, чтобы вот хоть как-то жить уже. -1. Но Гритер живет с бабкой в Т3. Гритер пока живет. Гритера мы пока что держим руку на пульсе, можно так сказать. О, воин, конечно, с щитом. Ну, щит, конечно, так себе, но тут просто еще второй щит есть. То есть тут много брони сейчас у всех. Из-за того, что есть щит 3-го тира. Там он, в принципе, должен взрывать. Антимаг тоже маску себе нашел, кстати, 5-го тира. Но на самом деле искать... Ну, в принципе, да, можно, типа, найти маску 5-го тира антимагу. Я думаю, он Аганим хотел себе найти. Бедный воин. Так, на чем там картошка играет? Ну, Миралис сделал ошибку, то, что он не поставил себе волшебников полностью. Ему надо было ставить в моменте волшебников полностью, чтобы хоть как-то жить здесь. Но он тупо играл через 3 шамана. Зачем? О, кстати, а мы тут не заметили, что он зверей собрал. Будет играть через обезьяну. У него, кстати, есть жетон отступника, то, о чем я говорил. Он может поставить себе 4 кунг-фу в дальнейшем. То есть, если ему урона будет не хватать, он в дальнейшем может поставить 4 кунг-фу и просто с помощью вот этого вот предмета разваливать Марси, будь здоров. БФ найдет еще. Он хочет его в Т3 собрать. Ну, шансы есть, то, что он может выиграть. ХП перекинь. ХП перекинь же, ну чтоб пожирнее был у тебя. Ладно. Кстати, против воина, по-моему, он откис. Или нет? Молнии срабатывают, там очень... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Больно? А воин-то больно? Горный... О, Кераса. С горным вождем в 2 звезды. Неприятно. Вот это неприятно. Вот это больно. Так, сейчас, секундочку, вебку выключу. Ну, конечно, тут троянский конь нарисовался. Посмотрим, как он сможет реализовать. Но мне кажется, типа, если сейчас чел найдет здесь себе Кирасу и предмет первого тира на минус броню, вообще плевать будет ему. Плюс бессмертие еще. Это выиграет эльфов. Он гритеров, кстати, поставил на инчо. Ну, вроде бы как бы неплохое решение, но, как по мне, из-за того, что у него нет Кирасы, оно слабое решение. Так, секундочку. Так, сейчас. Ребятки, одну секундочку, я без чата. Пока посмотрим. Давайте за кем посмотрим. За воином посмотрим. Мне воин нравится. Горный вождь. С этим, с Кирасой. Чат-то себе включу и вернусь. Shao will damage the flourishing trees in the forest.
Live by the sword, kill by the sword. My heart is bleeding while I hit you. Так, дико извиняюсь, я вернулся. Все. Теперь у меня нормальный чат есть, теперь я могу нормально читать. Все, я аж оживился, видите? Так, ребят, напишите мне, пожалуйста, в чате фидбэк быстренько. Вы подождете несколько минут, я кофе себе хотя бы сделаю, потому что только свет дали. Надо хоть немножечко, хоть как-то раздуплиться, потому что что-то, знаете, у меня, ну, голова такая тяжелая немного. Так, полуорг воин, это Магнус? Нет, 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 это не Магнус, это Кентавр. Магнус это убийца полуорг. Что у нас тут? По реликвиям. Двойные мобы у Гритера. Но Инча, кстати, подвел. Инча, братишка, ну ты подводишь. Ну зачем? Да иди уже за кофе, не мучайся. Да я скажу чуть попозже. Сейчас каточку закончим, но самое эпичное начинается. Ну, да просто, чтобы подождали. Кстати, 2 трентов собрал. Челик. И тупо через антимага сидит. Но уже у него 3 лустрика. Картошка. Ну-ка, картошка, давай, я за тебя болею. Давай. Обезьяна, бей, давай. Контроля много у обезьяны, очень много. Ой, хорош, все. Антимаг уже не тащит, антимаг уже не то. Не, если он обезьяна соберет себе в 3 звезды, это будет печально. Он разнесет всех. Ну, кроме воина. Воин его должен вынести. Только если он маску найдет. В таком случае он воина вынесет. Еще и БФ, если найдет, то забей. Но тут воин, кстати, огромный. На секундочку. Тут хороший воин. У него кираса есть. Самый главный предмет у него есть. Это кираса. Если он найдет еще себе щит 3-го тира, который по области дает себе броню, вообще будет жестко. Блин, вот знаете, в чем прикол? Я пытался на воинах поиграть. Несколько дней попытался записать их вот чисто вот на контент, чисто кровные воины. В катке были и берсерки, и горные вожди, и Свен. Я пытался. У меня была кираса, у меня было все. А у меня там ультра гении появлялись, которые, во-первых, на шаманах лютых играли. Потом на инсеках лютых играли через инвокеров. Потом нарисовались челы, которые обезьяну себе в 3 звезды собрали с перчаткой, с БФом, и с МКБ. И там просто развал через гридров катал. Как они так делают? Вопрос. У меня не получается на воинах так катнуть. Ну, кстати, эльфа его взорвал. Бэмс. Антимаг взорвал. Но на самом деле, ему бы в антимага найти посох 3-го тира. С посохом 3-го тира он будет прям разваливать. Инча! Инча! Инча подвел, ребята. Инча подвел. Ну тут, кстати, бабка собирается еще. Ее не надо списывать со счетов. Она может еще развалить. Ему бы... Что ему бы? Ему бы... Криты бы какие-то найти. Вау. Кираса неплохая. Взял кирасу, отлично. Там просто под бабкой минус армора будет 1 000 000. Итак, у нас тут фавориты нарисовались. Картошка, конечно, удивил. Перчатку нашел. Все, воины, прощайте. За бенза? Бенз. Ну, кстати, да. Из-за того, что он на бабке играет, надо болеть.
Минус такой обезьяны в том, что у него нет отхила. И его тупо воин задушил сейчас. Ему надо обезьяну в 3 звезды собирать. Но на самом деле сейчас, если на этом раунде находит себе БФ, он просто с одной палки будет всех сносить. Просто одна палка минус толпа народа. 2 темпларки. Бенс, давай. Там, кстати, стырил у него обезьяну на секундочку, если что. Но у него здесь реликвия яиц есть, и он что-то не ролится, не пытается, ждет. Так, у Бенза двойные мобы. Надо за ним сейчас смотреть. Есть вероятность, что он, кстати, может выиграть. Если, конечно, кто-то не найдет себе очищающую сферу, которая снимет синергию, то у него есть вероятность выиграть. Потому что ему никто ничего не сделает. Кстати, ребят, 30 человек на стриме. Докидайте лайков. Премного благодарен буду. Бэмс, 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 бэмс. Бэмс, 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 бэмс. Шарбезные. Ну, такое. Ему дезоль бы сейчас. Дезоль, дезоль, дезоль. Бери, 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 бери. Бери под бабку, бери. Ультра предмет лютый. Ой, ну тут выбор нужен. Тут нужен выбор либо башек, либо же рандомить МКБ искать себе условный. Но дезоль ему надо 100% брать. Окей, рефрешер пойдет. Дезоль бери. Бери дезоль. Бенз, дезоль нужен. У тебя миллиард минус брони, бери дезоль. Хорош, красавчик. Все. А предмет первого тира найдешь? А, у него нету предмета первого тира. Печалька. Печалька. Но есть все шансы, что он может выиграть эту игру. О, молнии. Молнии хорош. Либо же молнии, либо рандомить и искать себе условные криты. Какой выбор сделаешь? Молнии взял, окей. Минус молнии в том, что он может сам себя сейчас уничтожить. Чисто из-за того, что здесь есть огромные воинские расы, он может сам себя уничтожить. Но мы сейчас посмотрим. Торчит. Плевать. Ой, нет. Антимаг, отвали. Отвали. Ой, хорош. Взорвал его. Чисто миллиард минус брони. Кто вылетел? 3Пшка вылетел. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, вы смотрите, что он собрал. Ай-яй-яй. Все, воину, я думаю, торба. Тут сейчас есть такая тема, что воин может выиграть Бенза. Может, не факт, но может выиграть Бенза. А у него куча минус брони. Вы посмотрите, сколько минус брони. Хорош, хорош. Вот это вот хороший у него билд сейчас. Так вот, есть вероятность, что Бенза проиграет воину чисто из-за молний. Потому что его молнии могут попрокать по воинам и нанести ему ультра много чистого урона. Но это как вариант. Но посмотрим, как оно будет. Спасибо за лайки, ребят, спасибо. Но всего лишь 15 лайков из 30 человек. Непорядок. Итак, воин. Смотрим. Не, все, он его выносит. Выносит без шансов. Просто как же бабки плевать, смотрите. 6 брони. Хорош, хорош. Давай, Бенз. Обезьяна. Бэмс, вечный стан. Бэмс, вечный стан. Ай-яй-яй. Прикиньте. Ему надо МКБ найти. Ему тупо надо МКБ найти. Ну, Бенз, кстати, 1 на 1 обезьяну вынесет. У обезьяны не хватит урона. Хотя... Минус броня-то работать не будет. Я думаю, что обезьяна выиграет. 1 на 1 баталия, я думаю, обезьяна выиграет. Тут просто борьба за первое место. Антимага не хватает. Воину, конечно, грустно. Но вот я же говорю,
Вот я так же само играл на воинах, и меня вот так же само контрили в легкую. Так, ребят, кто на Twitch подписался, потому что я там немножко отходил, большое спасибо за подписку, за фолловер. Как же бабка разваливает антимага сейчас. Но антимагу нужен посох 3-го тира. Объективно. И гритеров, если он поставит, то, в принципе, он может спокойно эту бабку вынести. Просто нужна будет посох. С посохом он прям хорошо взорвет его. Так, воин уже откисает, кстати. Воину уже грустно. Темпларка. Чисто на сдачу собрал. Не, обезьяна хорошо собран. Тера, привет-привет. Мне кажется, воину надо было 4-го зверя оставить, урона не хватает. Так он же от обратки сейчас играет. Сейчас он играет от обратки и... О, баталия. Кто кого? Все. Бабка отхилится, а он нет. Но на самом деле, типа, без перчатки обезьяне было бы очень трудно в этой игре. Тут кераса, тут огромная плотная бабка. Анимация прикольна. Это ты за что именно? Антимаг вылетел. Я думаю, бабка победит в этой игре. А, понял, Тера, понял. Тера, ты в ТФТ не играл? Teamfight Tactics. На самом деле... А зачем он минус бронь? А, ну, в принципе, против Гейтера второго такое себе. Привет, хорошего стрима. Спасибо за твои видео на ютубе. Спасибо большое за поддержку, спасибо. Рад, что нравится. Еще раз скажи, я напишу в гугле. TFT. Teamfight Tactics. Не, я как-то тоже реализовал эту бабку. Блин, она прикольная. Правда, меня контрили. Интересно, что он сейчас за предмет будет искать? Ну, ему бы урончик. Криты, там, рапира, что-нибудь такое. А вот это может быть плохо. Безоруж. А че я не могу посмотреть предмет? Может быть, и стоит ему взять маску и перчатку убрать. А, понял. О, боже, какая хрень ему упала. Хекс против макаки. У него гритеры. Я уверен, что воин сидит и вообще не понимает, что ему делать. Да. Воин рассыпался. Я думаю, воину тут очень обидно. Но он топ-3 занял на воинах. 2 винстрика сбили они вдвоем. Хекс. Не повезло немножко с предметами. Я думаю, он хотел там себе условную рапиру найти на бабке. С рапирой ему бы реально попроще было бы. Вы просто понимаете, если бы даже вот он обезьяне взял себе сейчас маску, ему бы урона, скорее всего, не хватило по этому гейтеру, по бабке. Потому что там очень много брони. Кераса прям делает нормально так. 60% поглощения. Там бы урона было бы слезы.
Не, ну приятно то, что чел необычную сборку реализовал. Очень приятно. Терра, если ты никогда не играл, я тебе рекомендую попробовать. Ну, чисто попробовать. Она очень сложная, но она очень интересная. Да. Чисто темпларка тянет время своим щитом. Все, баталия 1 на 1. А, понял, понял. Бессмертие. Сейчас будет очень трудно. Ну, бессмертие ему не надо, и у него урона нет. Привет, Валера, привет. Там ще на декілька років, якщо не спіша. Та ну його в баню даже на несколько лет. Добренько, гарного ефіру. Я в чудову гру під назвою Мої нерви. Давай, давай, удачі. Спасибо и удачи. И тебе хороших голодных игр, что ли. Опоздал чутка. Что тут у вас происходит? У нас турнир. Бабка дерется с обезьяной. Дерутся, бабка отстаивает свою пенсию. Бабка побеждает. Пока бабка побеждает. Ребят, 40 человек на стриме. Накидайте лайков, плиз. Огромное спасибо заранее. Не, ну прикольно то, что реально чел реализовал бабку. Очень прикольно. Мне вот очень нравится то, что он реализовал бабку. Повезло, фартануло. Собрал в 3 звезды гритеров, хорошие предметы. Красавчик. После 45-го же пол хп уходит. Нет, там не после 45-го. Там когда вы 1 на 1 остаетесь несколько раундов, тогда уже по половине хп отнимается за каждый раунд. Заряженная бабка получается. Надо, знаешь, это бабка вот эта, которая, как это сказать, при понтах, при деньгах такая, знаешь, мадемуазель. Чисто внуков обидел, и бабка такая, ну иди сюда, супчик. Это не ей назначает пенсия. Это она назначает пенсию. Прошлые раунды я, по-моему, не прошлый, прошлый турнир кто-то, по-моему, 50 плюс раундов просидел. Это вообще было лють. Бабушка Чака Норриса. Ой, вот эти вот мемы с Чаком Норрисом, это было нечто, конечно. Вспомнил, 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 пустил скупую слезу. Ра-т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 а. Минус 20 брони сюда. Чё там, чё там? Все, хрень, давай дальше. Не, ну арчит еще может взять, в принципе, двойной урон будет. Ну так, на будущее. Ему бы очищающую сферу, которая снимает синергию. Может быть, она бы ему и помогла. А он ее ищет. Нашел. Не факт, что поможет, но он ее нашел. Чак Норрис кинул гранату и убил 50 человек, а потом она взорвалась. Не, Чак Норрис легенда. С ним мемы это просто нечто. Только что катку закончил, собрал 6 ролей и мортру в 3 звезды. И ни один предмет не пришел на физурон. Все на мак урон. В итоге топ-4. Сгорел и вышел из игры. Ты просто скиллуху не подкачал.
Просто не подкачал скиллуху. А зачем ты... Алло, дядя, отдай. А, он блин взял. Прикиньте. Гений, гений. Смотрите. Выключил синергию. Всем привет, Санечки, привет. Привет, привет тебе. Все. А не, он... Хорош. Бабка с критами, ну, за пенсию будет бороться. Игра просто очень сильно рандомная. Ну, скиллуху качать надо, ребят, скиллуху. Ну, короче, бабка свою пенсию отстояла. Но чел на обезьяне хорошо сделал. Блинк взял, нашел очищенную сферу, под бабку поставил. Ну, чуть-чуть не фартануло, чуть-чуть. Это ему еще не фартануло, то, что щит 5-го тира не вернул предмет. На самом деле, посмотри, какая бабка заряженная. 6 предметов 5-го тира. Сильно. Так, все, я сейчас отбегу буквально, ребят. Я пойду кофе себе сделаю, потому что надо проснуться. Все, сейчас буду. Пока посмотрите за кем-нибудь. Want to defeat Shaman? Defeat me first. Improvise, adapt, overcome. Let me tell you a secret. I've caught a whiff Gold of your mail sin. is Have actually you seen made of Gawk at 4 o'clock? chocolate. Kneel, sinners, and offer your reverence to the one true divine, me. Yes. A perfect display of bishoply majesty. Listen and you can hear the sea. Killing spree. Try Link game. Wait for my signal. I'll never get a bigger bounty than Kid with a straw hat. Let me tell you a secret. The gold medal is actually made of chocolate. I'll never get a bigger bounty than Kid with a straw hat. Kneel, sinner. How did I shrink? Definitely not because I was following some dark organization. Strangler vines and deadly nightshade. Aren't they just the cutest? Killing spree. Messed up. Not Huh? Is my belly My melting? sister. Sorry, Shaman.
danger. Improvise, adapt, overcome. Так, ребятки, все, я тут. Спасибо, что подождали меня. Спасибо большое. Это, знаете, проснуться без кофе, это такое. Сейчас я вебку включу, секунду. Let me tell you the secret. The gold medal is actually made Have of you tried chocolate. turning it off and on again? А ну-ка, ребят, поделитесь своим мнением. Чего у меня опять вебка уехала? Алло, дядя. Что это за бред? Вот, я сижу нормально, у меня вебка уехала куда-то. Алло, я тут. Вебка. Не, ну ты падла. Ладно, поедем сюда, на эту сторону чуть-чуть. Ой, неудобно. Все. А ну-ка, напишите в комментах, кто тоже без кофе не может утром нормально проснуться. Это, знаете, это уже как мантра. Чисто проснуться. Кофеечек. Я уже так привык утром просыпаться и кофе пить, что ну его в баню. Без нее не могу. Сюда эту макаку. Не, ну чел на бензе красавчик. Необычную сборку реализовал. Бабку замутил. Красавчик. Ну, вообще. Цены нет ему. Сделал контент. Сделал вечер. Ой, вечер, день. Мув вообще отличный, Рустам. Полностью согласен. Он постарался, но ему нужно было учитывать еще то, что у того чувака был щит 5-го тира. И этот щит 5-го тира мог очищенную сферу вернуть в макаку эту. И он мог еще быстрее как бы помереть. Надо было затычку брать все-таки в тайдом. Ну, уже как есть. Я думаю, он уже там нормально так отчаялся. Но тоже топ-2 занять это нормально, как и топ-3. Тут в любом случае по очкам будут считать. Несколько игр сыграют и будут по очкам считать. Можно всю игру лузать, а потом собрать темпларку в 2 звезды. И пары шмоток 5-го тира хороших под нее. Изи победа. Очень часто. Или можно всю игру выигрывать, ждать одну легу из-за овер 50 роллов не найти ничего. Клинс, это просто жизненная жиза. Я уже не раз это показывал, когда я тупо беру там 10, 11 шлем Ареса докидываю. И я тупо не могу найти легендарку, которая мне нужна. Вот и все. Легендарка, которая даже в одну игру заигрышает мне все. Вот я когда играл на убийцах, я темпларку со слезами на глазах нашел. И если бы я там яйцо не потратил бы, вот, точнее, если бы я яйцо потратил, я бы там игру проиграл бы. Ну, кстати, удивительно, что инсеков никто не собрал. Вот это удивительно. Было бы неплохо, если бы хотя бы один предмет можно было бы выбирать самому. Ну, это ты уже как-то... Хотя, ну, нет, в принципе, вот как ты написал следующее сообщение, типа, реликвия, которая появляется после 35-й волны, где можно один предмет выбрать. Было бы тоже прикольно, на самом деле.
Но именно только в лейт стадии, потому что если сделают это как реликвию, и в начальных стадиях ты получишь эту реликвию, ты можешь себе предмет сразу 5-го тира бахнуть. Так, ну тут опять какой-то огромный стол у чувачка. Есть жезл Кира, кстати, могут здесь реализовывать его. Есть аптечка, сумка. Есть темпларка, кстати. Я думаю, темпларку в этот раз реализуют с убийцами. Санечек, проблема у меня. Ничего не идет, кроме 9 воинов. Как ни стараюсь. А все приходит к воинам. Просто играй. Вот, что я могу тебе посоветовать, это просто тупо играй. Играй. Еще раз играй. Все. Это единственное, что я тебе могу посоветовать. Просто тупо играть. Когда-то оно придет. Когда-то. Эгида, кстати. Еще эгида. Инча заблокировал себе троллей. О, а это уже интересно. Сюда. Кстати, хороший мув заблокировать себе троллей для того, чтобы собрать себе однозвездочных героев. Тинкера сейчас раннего соберет. Не, ну Инча, походу, здесь сейчас будет божить. А какого зайца БХ стал охотником? Ты у разработчиков спроси. Я не в курсе. Ну, хороший мув, кстати, от него. Заблокировать себе троллей, которых, ну, реально до хрена однозвездочных. Самая анскильная сборка. Это через жезл Кира ты имеешь в виду? Или за воинов? Я просто там уже начал другую мысль, поэтому я лучше переспрошу. Тинкер в 3 звезды, здорово. Как тебе Керри Муэр это с богами? Ну, раньше было хорошо. Сейчас нереально. Это же Хантер. Поэтому я охотник. Ваша киска в зоне риска, да? Ему грим нужен. Баунти Хантер. Самая анскильная сборка через жезл. Не, на самом деле, типа, я не могу сказать, что это прям анскильная сборка, потому что ты тоже здесь немножко должен-то подумать. И эта сборка довольно-таки легко контрится. Но все равно ты должен подумать, что ты будешь конкретно собирать, как ты это будешь делать. Но это в целом прикольно. Это лучше, чем ты сидишь на инсеках и пускаешь себе слюну. Я считаю, это намного лучше. Так, 2 сумки, 1 жезл. Аптечка. Кстати, убийцев собирает. Вот Миралис вот этот, Чимиральс, не знаю, как правильно читается, если что, извиняюсь заранее. Не знаю, если он сыграет на убийцах хорошо, соберет себе темпларку, он разорвет здесь всех. Темпларка с перчаткой 5-го тира и все, забудь. Тут через эгиду, кстати, будет играть. Я очень надеюсь, что он не протупит и соберет себе грима. Грим под ШД имба. Ни разу не играл через инсеков. Сыграй, и ты поймешь, о чем я говорю. У меня на канале даже есть гайд на эту топ-1 сборку. Че, опять за Инчи болеть? Летим в 6 богов с Тинкером? Я думаю, он 6 богов не соберет. Мне что-то кажется, что 6 богов он не соберет. Хотя было бы прикольно, если бы он 6 богов собрал. Было бы очень даже хорошо. О, грима покупает. Отлично, отлично, отлично. Инсект, походу, или... Нет, не инсект. Тут убийцы собираются. Эгида собирается, то, что вижу. Эгида, походу, будет. Бэмс. О, да, тут чел точно будет играть только через эгиду. Соберет себе грима, соберет себе ШД. Ну, ШД уже вряд ли соберет, потому что ШД соберут. Но всегда есть вероятность, что может собрать себе ШД.
Поэтому соберет себе ШД с гримом, с такой вот эгидой, со спелпризмом. Будет больно. Тут несколько человек эгиду собирают, заметьте. Раз, два, три. 3 человека собирают эгиду. Интересно. Вот это не баталия. Сейчас Бенс Т3 Мортретка всех развалит. Только дошло, что это не ты играешь. Я не смог попасть в турнир. Да я бы и не смог попасть в турнир. Для того, чтобы мне в турнир попасть, мне надо было бы ой-ой-ой, как потеть. И играть очень много. А у меня сейчас такой возможности тупо нету. Ну, я уже говорил, ну, я не хочу, чтобы это выглядело как будто это нытье и тому подобное. Поэтому просто все прекрасно знают мою ситуацию, вот и все. О, Инчуа будет, красавчик. Инчуа будет, вдвойне красавчик. Сколько каток в день играешь? Боже, дай бог, чтоб я 1-2 смог сыграть. Пахнет гоблинами древними. Мне тоже кажется, что он будет играть через гоблинов древних. Вряд ли на чем-нибудь другом. Но в идеале ему перестроиться бы в 6 богов потом. Через лютый спам прям нормально. Хотя тут гритеры. О, опять любимая Марси собирается. Посмотрим, посмотрим. Хан есть? Есть. И Зевс, и Хан есть. Тут можно 6 богов собрать. Но что-то у Бенза по ХП вообще проситка лютая. Бенз может не вытянуть игру. Хотя у него 6 баночек, нормально. Дефолтная Марси собирается. Тут как бы я не удивлен. Вообще ни грамма не удивлен. Поэтому, в принципе... Хочу посмотреть, как люди эгиду будут реализовывать. Шамана в теории вынесут этого Тинкера? Естественно. Шаманы многие сборки могут вынести. Там все зависит просто от того, какие шаманы тебе упадут. Эта игра побыстрее закончится. Мне что-то тоже так кажется, что эта игра быстренько закончится. Кстати, Бенс вынес только что Тинкера. Хорош, хорош. Бенс может на 39 хп. Кто вот эту вот мету придумал гритеров через эгиду катать? Я что-то не понимаю, в чем прикол гритеров через эгиды? Через эгиду. Там же 8 секунд у тебя кастуется вот эта коса. Ты еще хпшку себе носишь. Ну, блин, такое как-то. Я думаю, он идет в уровень. Сейчас у него Сларк керри. Но потом, я думаю, он будет идти в уровень, будет находить себе темпларку. Оп, Свен. Сюда. Кстати, Свена, может быть, надо оставить. Не надо Свена сейчас ролить. Есть это коробочка. Коробочка может помочь. Оп, эгида в 3 звезды. Давай, давай. Тоже кофе себе приготовишь, да? Боже, ребят, это божественный вкус. Вот это вот первый глоток кофе за день. Прослезился немножечко. Картошка. Патато. Патато. Но у Патата все грустно. Хотя, если найдет себе одну эгиду, то у него, в принципе, не все грустно будет.
А он ее ищет сейчас. Нашел. Хорош. I decide Бэмс. those who trespass into the live sand will die. Ему бы теперь хотя бы грима в 2 звезды. На самом деле немного он и денег потратил. Просто у него по хпшке все не очень. Ему бы еще посох найти сюда и вообще кайф. Бэмс. Просто минус миллиард хп. I'm cheering for you. Там уже Дизрыча находят. О, инсеки. Инсеки. Да? Ты же инсеков хочешь, да? Ну скажи, пожалуйста, что ты хочешь инсеков. Или шаманов все-таки. Шаманы или инсеки, ребята? Тут будут шаманы или инсеки? Prepare to meet your Мне кажется, инсеки. doomsday is coming. У него и реликвии неплохие упали. Ладно, пока не будем загадывать, но мне кажется, там будут инсеки. Open your third eye and see. Продай одного мишку, зачем тебе мишка? Come, show me what you are capable of. О, двойные мобы, кста. Под Марси. Бэмс. Бэмс. Ему нужен шар бездны, либо плащ-пальто хотя бы, потому что картошка туда не затащит. Инсеков сломали. Была же сборка. Как сборка? Еще одну сборку убили. Да, инсеки зло, но по факту осталось тупо 3 сборки, которые игру убивают. Ты типа игру комментируешь? Ты типа турнир комментируешь? Да, комментирую турнир. А что, плохо получается? По-моему, довольно-таки интересно я комментирую турнир. Show me what you are capable of. По поводу инсеков. Ну, инсеков не то чтобы сломали. Что их сломали? Нормальная сейчас сборка инсеков. Инсеки до сих пор играбельная сборка. Просто понимаешь? Да нет, я думал играешь. Первый раз зашел просто в игру. Просто. И игру не знаю. А, все, понял. Ну я же в телеграм-канале писал о том, что я буду стримить турниры, плюс в конце стрима я буду давать промокоды. Тут у нас получается сколько промокодиков всего на этот раз дали. 10 промокодов. Ну вот давайте на 3 дня. Получается 3 промокода в первый день, 3 промокода во второй день и 4 промокода на последний день. Я думаю, нормис. Belly melting? High five. High Какой регламент у турнира? В плане регламент. Что ты под этим подразумеваешь? Там есть 2 группы, они играют. Топ-4 игрока остается из одной группы, топ-4 игрока из другой группы. Они потом катают, и потом на следующий день типа полуфинал. На самом деле играют 4 сборки каждый раз, а все остальные просто существуют. Типа охотники, бедолаги чисто на бумаге живут. Ну, знаешь, как говорится, если тебе хорошо идет, то будет идти дай боже как, и будешь разносить дай боже как. Но если я правильно понял, то вот, получается, вот первая группа, 8 человек, вторая группа, еще 8 человек, они играют под сколько-то там каток, топ-4 человека из первой группы, топ-4 человека из второй группы, а потом уже финал, типа полуфинал. Да. А завтра будут играть группы, которые вылетели в сегодняшних катках. То есть, типа, вот смотри, в первой группе 4 человека отходят в полуфинал сразу. Вторая группа тоже там в полуфинал, а вот эти вот 4 человека, которые оставшиеся, то есть те, которые заняли 5-8 места по итогам, они будут играть завтра. Как я, если правильно понял. Но на турнире никто не соберет снайпера, Керри, например. Даже если пойдет. Ну, все. У Мирализы есть сейчас все шансы победить игру, кстати. Находит себе темпларку. И, скорее всего, он выиграл игру. Темпларка в 2 звезды просто нужна.
Пока мы тут трындели. Бенс, кстати, себе тоже нашел темпларку. Просто у Мирализа жетон отступника плюс Сларк 3 звезды, поэтому у Мирализ сильнее будет, чем сейчас Бенз. Даже если Бенз найдет себе темпларку в 2 звезды, у Мирализа есть Сларк с жетоном отступника. 50% урона тупо сверху накидывает. Вся эта игра в основном рандом. На турнире тоже рандом решает. Естественно. Тут нет скиллухи. О, Марси тоже тут огромная. Вы посмотрите, какая тут Марси. Мифриловый доспех. Жетон отступника. Опасно. Вот эта Марси даже может темпларку загасить. Хорошие 2 предмета. Как казино получается. Не, ну ты по факту говоришь, но все равно, типа, в игре решает понимание игры. То есть, если ты хорошо понимаешь игру, понимаешь, какие предметы тебе необходимы, то шансов у тебя победить намного больше. Да, найдется челик, который в игру вообще не шарит, но ему просто фартит нереально. И у него есть такие, знаешь, базовые знания, там, какие предметы необходимы и тому подобное. Да, в таком случае это обидно. Это обидно, то, что тебя какой-то, ну, дико извиняюсь, как оно будет, ноунейм развалит. Вот это вот, конечно, печалька. О, 2 Марси. О, ого. Был бы здесь жетон отступника, это просто нереально бы, ну вот он бы разваливал с жетоном отступника. Ох-охо. Это же бесит. Полностью согласен. Меня тоже это бесит, когда чел, который не понимает даже механики игры, закидывает мом в антимага и просто выигрывает всех, потому что просто ему хорошо идет. И все. И меня это тоже бесит, да. Тут как бы гадалки не ходи, это реально бесит. Ну вот, кстати, Кираса насколько люто зарешала сейчас, да? Просто Мирализа схавал. На самом деле, если Мирализ сейчас найдет себе темпларку 2 звезды, с жетоном отступника он может его вынести. Просто ему нужно будет перчатка 5-го тира и желательно МКБ. Ну, даже ему МКБ не особо надо, ему перчатка 5-го тира надо будет под темпларку. С жетоном отступника там миллиард урона будет ему в табло. Какой кофе пьешь? Сейчас я пью растворимый кофе, потому что у меня тупо нет времени даже сварить кофе. У меня есть заварной кофе. Этот... Блин, а я не знаю, как тебе объяснить, какой у меня там кофе. Вкусный кофе у меня там. Хороший вкусный кофе из кофемашины. О, все, Бенс. Бенс может камбэкнуть. Ему нужна перчатка 5-го тира. Ой, хорошо, ой, хорошо, ой, хорошо. Миралзи, окей. У меня Мирализ. Мирализ мне как-то больше нравится. Как в Брюсе Всемогущем принесли. Да, вот. Если бы так было. Не, если бы мне там кто-то принес кофе, я бы обрадовался. А так? Такое. Ну, кофе не то, что обезьяна. Оно же самое дорогое. Нет, не тот, обыкновенный, человеческий. Я не настолько богатый. Здорово всем. Объясните, в чем прикол ШД. А все элементарно просто. Смотри. Вот ШД, вот скилл. Увидишь область. Весь урон, который твои герои наносят по этому герою, на котором висит дебаф, 40% идет по вот такой вот области. И, соответственно, тот герой, на котором висит дебаф, получает отхил, 40% отдается твоим героям в такой вот области. Этот дебаф стакается на гримтача скилл, то есть на вот этого вот персонажа. То есть на его чернила стакается, поэтому там может миллиард дебафов быть. Ой, Кирасу нашел.
Не скажу, что это плохо, то, что он Кирасу нашел. Просто она ему... Ну, если объективно говорить, она ему не нужна. Не повезло, наверное, ему с предметом. Получается, это одновременно хилит и дамажит. Ну, твои герои бьют по этому проклятию. Это проклятие делит урон по такой-то области 40%. То есть от нанесенного. То есть ты наносишь туда 1000 магического, 1000 физического, 1000 чистого. Весь этот урон, от него 40% делишь. Отнимаешь, точнее. И вот эти вот 40% они делятся по области. Если же тот герой, который находится под проклятием, например, с маской 5 тира, начинает получать отхил, твои герои в такой-то области получают 40% отхила. Шиде это лютый персонаж. Он очень хорош. Очень много урона дает. И урон наносится от этой способности, именно делится, вне зависимости от того, какой ты нанесешь. То есть магически, значит магически поделится. Физически, значит физически. Вот обратите сейчас внимание, насколько сколько урона нанесет Шиде. Смотрите, сейчас урон на Шиде. Просто 2000 урона уже наклепал. Но это еще хреново произошло сейчас все. Сейчас тут посмотрим просто за его уроном, но сейчас приколитесь. Да. Нимбовая Марсикста. 3000 урона сейчас нанес. Там чистого, магического. И там еще отхил. Сколько? Пока 370, маловато. Просто он неправильно делает. Ему надо гримтача ставить на первую линию под Шиде. Грим кастует свои чернила, и Шиде начинает туда тычку давать. Он кидает проклятие на того, кого начинает бить. То есть по кому прилетит первая тычка, соответственно, летит туда проклятие. И он неправильно делает, видите? Он не ставит комбинацию гримтача и Шиде. Инче нужно уже перестраиваться, духов что ли ставить. Ой-ой-ой. Очень сильная темпларка сейчас. Очень сильная. 2 звезды. Я вообще удивляюсь, как они на 9 уровне собирают себе темпларку в 2 звезды. Может это объяснить? Как это работает? Я вот сколько раз пробовал, у меня не получалось. I am the Eggman. Он от Инчо, он неправильно делает. Вот серьезно. Ему надо поставить сейчас под гримтача, под Шиде. Но он этого не хочет делать. Походу он не шарит немного, как работает Шиде. I'm an Easter egg. You found me. Ну ладно. I'm not in В принципе, I am the danger. да. Аппарат в пуле, нужны духи. Ну, кстати, аппарат такой слабый стал. Вот. Я уже жаловался на этот счет. Аппарат очень слабый. Первым надо дойти до 8-го под РСом. Я бы доходил. Активировал шлем РСа. Начинал искать. И я находил... Зато чел у меня гиперскилловик на 7 уровне с шлемом РСа нашел себе темпларку в 2 звезды. Меня тогда так порвало просто. На запчасти. Так, дебаф накинулся. Нет, тут темпларка развалит. Я просто хочу, чтобы вы посмотрели, сколько урона будет наносить ПД. Или не развалит? Да не развалит, урона не хватит щит пробить. Да. Ай-яй-яй. Не, ну, мне сейчас очень нравится какая темпларка. Очень сильная темпларка. И есть щит вот этот вот имбовый, который тебе надо 90 урона нанести, чтобы снять этот щит стак. Это вообще такой кайф. Ну, слышь, Инча, поставь гримтача под Шиде, пожалуйста, дорогой мой. Ну, сделай эту комбу, ну это ж имбовая комба. Ладно, давайте пока пробежимся по другим, потому что мы других не посмотрим так. Тут Марси неплохая с Кирасой. Так, Инчу мы видели. Тут убийцы.
О. Щит темпларки сбивает только физ урон, любой урон сбивает. Просто надо больше 90 урона нанести. У него лютая темпларка, он победит игру. Не хочу сглазить его, но он выиграл игру. Вот запомните мои слова. С такой темпларкой ему тупо найти БКБ, либо мифриловые доспехи, все, и забей. Просто посмотрите на этот урон. Все. Странно, что 3 ракеты не сбивают 90 урона без маг-защиты. Там, смотри, стаков видишь? 5-7. То есть ему надо 2 раза ракеты запустить, чтобы снести стаки. То есть 7 раз нанести урон выше 90 надо. Тогда стак падает. Как понять под гримтача? То бишь вперед грима ставить. Смотри, ты ставишь грима на первую линию. Вот видишь гримтач, гритер, видишь, стоит. Ты, допустим, условно ставишь сюда грима, а за ним ставишь ШД. Чтобы сначала чернила кастанул грим, и сразу ШД давал тычку сверху по этим чернилам. Но у Бенза будет проблема. Миралзи выиграет его. Но на самом деле Инча тупит. Инча тупит, ему надо ставить 6 богов, у него есть обезоруж. Под 6 богами он тупо вечно обезоруж будет накидывать ему. Ну, мне так кажется, он вообще не покупал 6 богов. Смотрите урон. Урон, смотрите ШД. Чекайте урон ШД. Че, нормальный урон? — 5400. Но под хил грустно. Ну, нормально такой урончик, да? Добротный, я бы сказал бы. Так. Я хочу посмотреть на эту баталию. Но даю гарантию. Вот прям, смотрите, в будущее смотрю. Миралзи занимает первое место. У Бенза есть шанс, но только если он найдет предметы. Чё-то картошка быстро отлетел. Так картошка вторую игру что-то подводит. Ну, тут просто метовые сборки, видишь? Тут Марси 1, Марси 2. 2 темпларки ранних. Причем на 9... Прикиньте, они на 9 уровне без шлема Ареса собрали себе темпларку. — 2800. Бэмс. Вы поняли, что произошло? Вы видели этот мем сейчас? Вы поняли, почему сейчас он проиграл? Насколько это только что было тупо. Ну, не то чтобы тупо, а насколько он на лакичах проиграл. Чисто убийца Горн прыгнул и дал 2 раза ему в табло. Просто из стана не выпустил. Это просто... — 40% шанс. 40% шанс. Может, подкрутили для Турика про Темплара. Да хрен его знает. Но на 9 уровне они оба нашли. На 9. Пипец. Сейчас посмотрим, что за предметы они понаходят. Тут двойные крипы, кстати, он взял. Получается, у Эльфа и у Бенза есть двойные крипы. Но сейчас Бенз может выиграть, кстати, теперь. Сейчас посмотрим, что он найдет. За предметы. Покажи, покажи. БКБ, отлично, хороший предмет, но... Не, на самом деле можно БКБ было взять, чтобы от себя всякий контроль откинуть. Неплохой предмет. Это все хрень. 40% много. У Бары в доте 17%. Ну, у Бары там не 17, у Бары там 50% в доте. Ему перчатка нужна. Боже, как ему нужна перчатка? Я вот прям...
Но ему на самом деле и скорость атаки нужна. У него на самом деле не очень хорошая скорость атаки. Ладно, посмотрим, что там у Мирилзи. Ой-ой-ой. Вы просто посмотрите. 4 шедевральных предмета. Если сейчас этот Бара не застанет снова Темплара, то он развалит. Обезруж. Блин, мне Темпларка нравится, то что ей в действительности можно рисковать. У нее есть свой щит, который дает тебе просто выживаемость. На который вот просто плевать. Runes forged by Doom. Даже я не могу с этой игры. Фу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Клокверк имба, ребят, запомните. Он не дал Темпларке закастовать свой щит. Боже, что творится в этой игре? Я не понимаю. Это кринж. Это тупо кринж. Я думаю, Мирилзи, который собрал себе такие предметы, он просто сидит такой, что делать-то? Фу. Ой-ой, и Дум в табло сразу. Знаете, всегда надо мем вставить, там где чел, короче, сидит за компом, во-первых, падает, а второй момент, там где он комп через окно выкидывает, потому что это кринж. Чисто Мирилзи, который нашел все ранние предметы, которые необходимы, ну это просто, фу. Ой-ой-ой. Ну и дефолтная Марси с щитом 5-го тира. Кто там ванговал, что Мирилзи топ-1, а? Я его сглазил. Мне надо рот завалить, короче, потому что я только что человека сглазил. Ванга из тебя так себе. Ну, один раз бывает, просто кофе не выпил. Да что-то Мирилзи подводит. На вторую игру подводит. О! Так, я не буду ничего говорить. Потому что... Не, ну в принципе здесь Темпларка плотная, но я ничего говорить не буду. Тут есть Марси. Которая, ну, опасная, с щитом 5-го тира. Может получить в табло. Причем больно. Ой. А не, ладно. Все, минус Мар... А, не минус Марси. Cockle times a million. This land is vast and free. Фу. We can fight for all we've done. Ну вот просто представьте сейчас, как Мирилзи там сидит. Насколько ему обидно было. 2 игры подряд. Фух. Belly melting? Фух, что-то меня разорвало немножечко. Просто. Фух. Ой. Я начинающий. Объясни. Как они собирают 9 пернатых, когда на столе их всего 4? С помощью волшебников. С помощью волшебников, смотри. Для того, чтобы у тебя синергия волшебников работала, тебе нужно, чтобы была одна активная синергия. В данном случае у нее активна всего лишь одна синергия. Эльфа. Волшебники не считаются как активная синергия. И он сломал демонов. Это важно. Если у тебя будут активные демоны, соответственно, у тебя не будет работать синергия волшебников. Синергия волшебников полная, она дает тебе максимальную активную синергию, но только одну. Это запомнить надо. У меня где-то на канале есть ролик. Можешь посмотреть, там я на эльфах когда-то играл. Я там объясняю, как оно работает. Сейчас Марси в табло получит.
Так, ну Инчи в этой игре себя оправдывает. Пожалуйста, пожалуйста. У меня на канале есть ролики, я там подробно объясняю, что к чему, как. Кто там? А ну-ка, ребят, смотрите, я ванговал, что Миралзи будет топ-1. А кто там в чатике писал, напомните, что игра будет быстрая? 40 раундов. Кто там такой вот, а? Он открыл для меня новую. На ракетомете это респект. Не, хорош, Инча. Хорош. Но ему надо 6 богов поставить. Тут можно же поставить 6 богов и 4 горна. Все. Только тебя нашел. Буду смотреть. Спасибо за подписку заранее. А на Twitch ты уже оформил подписочку, а? Рыбалка. 1995. Не слышу звука фолловера. Он открыл для меня... Я же читал это сообщение. Что, я дурак вообще, что ли? А что у меня тут за реликвия? Понял. Ему надо брать завесу на всякий случай. Как по мне. Хотя хрен его знает, что ему надо взять. Марси огромная, конечно. Но имбу, конечно, он выкатил. Но это сильно, это сильно. Антимаг, который будет сейчас взрывать и Темпларку, и Тинкера, это сильно. Мьёльнир, все, по скорости атаки у Темпларки нет проблем. Болею за Инча. Но уже у нее не унизил. Уже, по-моему, сейчас ему больно будет. Но у него как-то у Темпларки очень мало урона. У него много деф-шмоток, но урона очень мало. А тут его антимаг зафармил, кстати. 50 тысяч урона, у антимага 20 тысяч урона. Но антимаг сейчас фарманет их всех, по сути. Потому что Темпларка с маной, куча предметов на защиту, на урон маловато. Был бы у него жетон, было бы жестче прям. Плюс тут еще и Дум есть, который на автобло прилетит. Не знаю, как по мне, чел на Инча сейчас тупит. Ну, ему реально надо было поставить 6 богов и 4 горна. Я хочу в него верить. Ну, блин. У тебя такие предметы, у тебя есть... Вот, на самом деле, у него куча активных предметов. Смотрите, у него есть магическая призма, обезоруж. У него есть догон. То есть, у него бы обезоруж летел бы только в путь. А антимагу здесь не хватает, на самом деле, одного предмета. Это посоха 3-го тира. Просто бы взорвал бы. Бэмс. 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 Спасибо за лайки, ребят, спасибо. Я не понял, где тут человек в чате, который говорил мне что игра быстрая будет? Где ты, воин? Где ты? Я вот криво заванговал. Ну, ему реально урона не хватает. Но сейчас будет 45-й раунд. Не знаю, доживут ли они. Но на 45-м раунде он найдет МКБ. Будет попроще. Опять накаркал, получается. Я ничего за Бенза не говорил. На секундочку. Ничего.
Ни одного слова. Так что поражение Бенза это не из-за меня. Я просто хочу, чтобы Инча поставил себе наконец-то 6 богов, 4 горна и, ну, уже забудь. Уже все, хватит. Бэмс, бэмс. Мне кажется, вот если честно, типа в обычных катках какие-то там вообще киберкотлеты, чем чилы на турнире. Но это может мне кажется, конечно. Либо мне так попадается, либо это просто из-за того, что я играю на контент и пытаюсь что-то на контент снять, и мне тупо киберкотлеты какие-то попадаются. Ну, по-моему, у меня обычное лобби ранговое намного жестче, чем вот это. Я даже и не знал, что ты есть на Твиче. Так у меня ж вот в телеграм-канале я там пишу о том, что я и стрим запускаю и на Twitch, и на YouTube. В будущем я хочу еще ТикТок подключить, но там надо немножечко, короче, с ТикТоком позаниматься, но еще будет ТикТок. То есть у меня будет стрим на 3 площадки идти. Ну, Тинкер дерется как лев. Согласен. Тинкеру респект. Но ему надо было бы чуть-чуть продуманнее свой билд сделать. На самом деле он мог бы здесь прям наваливать. Такая же быстрая игра. Сейчас, если ему упадет посох 3-го тира, одним взрывом будет ваншотать все столы. Не знаю, насколько респектабельно ему иметь Кирасу. Типа, как по мне, Кираса сейчас бесполезная для него будет. Ему надо бы поменять ее. Да не, просто переживают, они норм играют. Просто на обычной игре играют на расслабоне. А тут нет. Ты бы тоже тупил на турике. Согласен. Но на самом деле я бы, наверное, еще тупил бы, если бы знал то, что это финал. Тогда бы я там нервничал немножечко. То, что кому-то идет, а мне не идет. А так, обычные игры я вообще не парился бы. Не, ну меня бы жопу разорвало бы, если бы там чел, вот как тут, Темпларку 2 звезды нашел бы вот на 9 уровне. 2 звезды. А я на 10 пытаюсь, потею, пыхчу найти ее. Ну просто Инча, он же видит, что ему не хватает вот этой вот сборки. И то, что там есть перчатка. И то, что антимаг фармит. Ну, надо подумать, что нужно поставить себе Горн. Горн Агр, 6 богов. Говно предмет упал. Ну, БКБ. Не знаю, БКБ, в принципе, можно было бы ему взять против контроля. Неплохо было бы, плюс хпшка. Что тут у Бенза? Арчит, кстати. Хорош. Понял. Мифрил... все. Это, подожди, это Инча. Может мне кто-то объяснить, почему он скипнул Арчит? Не, может мне это кто-то объяснить? Я ни хера не понял почему-то. Почему он скипнул Арчит? Боится, что Гриттера закроют? Да, ну если даже посмотреть, то... Тут Гриттер даже не видно Гриттера. Даже и не пахнет им.
там всего лишь один раунд ему нужно выиграть, у него 2 хп. Не факт, что, конечно, он бы с Арчидом выиграл бы. Хотя у него щит 5-го тира, ну ладно, окей. Допустим, боится, что ему щит 5-го тира вернется. And deadly nightshade. Но ему тогда надо МКБ найти. Потому что то, что у него сейчас тут есть, это хрень. Ну, ему надо БКБ найти. Ой, МКБ найти. Рапиру на крайняк надо найти. У него же еще есть еще как бы хрень, которая даст переживать. Еще и 3 баночки сверху. Тут, конечно, все очень печально. Не, ну, тоже собирать себе гоблинов против такого антимага. А у него завеса. Очень быстрая игра, кстати, ребят. Очень быстрая игра. Инчи по очкам, если проходит, что ему париться? Что-то там менять. Не, Инчи, по-моему, в предыдущий раз отлетел очень жестко. Он даже в топ-3 не зашел. Кто помнит, Инча в какое-то место занял в предыдущей катке? Ну, кстати, сейчас Темпларка вынесла антимага. Вот это вот ничего себе, так-то на секундочку. А Бенс чисто с завесы переживает всех. Вроде 5-е. Ну вот он сколько там очков получил, получается. За первое место 8, 7, 6, 5 очков. 4 очка он получил, получается. Правильно же? Или 3? 3 очка. Ай-яй-яй. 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 Одну тычку, крит. Тычка, крит. Шестое место у Инча. То есть он вообще получил там 2 очка. 3 очка. Знаете, Инча сейчас себя так, вот такой сидит такой на месте. И такой потирает ручки, давайте, выносите там друг друга, давайте. Ну просто тут прикол. Тут есть троянский конь. 3 баночки и переживания. Хитер. Но Бенс там имбу готовит. У него темпларка в 2 звезды. Но он, наверное, поспешил, то, что я, ну, апнул темпларку. Как по мне, он поспешил. Кто же кого вынесет? Вот это баталия. Бэмс. Опять к темпларке присосался. И Дум еще прилетел в темпларку. Вот это неприятно. Пятидесятый раунд. Рошан. Вот Бенз Зурил особо париться не надо. А Бенз в предыдущий сколько там занял? 2-е, по-моему, занял, да? Всем привет. Александр, мы когда на тебя будем смотреть в турнире, мы бы за тебя болели. Вот когда у меня будет возможность играть много, тогда, может, посмотрите на турнир мой. А так, к сожалению, такое. А, да, точно. Топ-1 он на бабке занял. Я забыл. Первый раз вижу моба на 50-м раунде. Рошан. На самом деле, если сейчас Бенс получит себе темпларку в 3 звезды с помощью реликвии яиц, о, вот это будет жестко. Ну, Бенс уже прошел полуфинал, даже если 3-е место займет. Урона, конечно, у него просто. Ему МКБ сейчас бы сюда. Вообще было бы топово.
Он на турнире, клянусь, на инсеках Онли будет катать. Не, я бы, если честно, играл бы на всем, что только можно. Марси, шаманы, инсеки, я бы играл только на этом. Ну это ж 50 раунд, точно. Блин, плохая реликвия ему упала. Только не скажи, что ты от мобов откис. Не откис, хорош, хорош, хорош. Betrayal? No. You could be my wingman anytime. Пошел ролить. I'm an Easter egg. You found me. Темпларка 3 звезды. Итак, Темпларка 3 звезды или антимаг? I'm an Easter egg. You Кто кого? Боже, побери! Боже! Не, ну... Мартретка без маны, в принципе, да. Окей, давай... Ну ладно, окей, окей. Мартретка без маны, хорошо. Давай подумаем на то, что в действительности Мартретка без маны. So warm today. Huh? Is my belly melting? Но... Но он и так его выиграет сейчас, наверное. Ну, я считаю, что, скорее всего, Темпларка бы в 3 звезды развалила бы без шансов этого антимага. Но окей, окей, допустим. Допустим. Просто Темпларка в 3 звезды имеет сколько? У меня ж... Ладно, давайте потом посмотрим. Но там Темпларка имеет, по-моему, 500 либо 600 урона с руки. Она бы его должна была бы забодать. Там бы с расстановочкой поигрался бы, окей. Ну, посмотрим. Все, изи. Все. GG. Или не GG? Не GG. Икса боится какого-то, может, или затычку. А вот теперь сейчас Инча выиграет топ-1. 1 хп. А вот была бы Темпларка в 3 звезды. Потому что Мартретка только что себя несколько раз ваншотнула. Не, на самом деле, типа, ему надо было реально Темпларку делать в 3 звезды. Я не знаю, я уверен 100%, то, что Темпларка победила бы антимага. Просто Бензу надо было немного с расстановкой поиграться. Там у Темпларки 500 урона с руки было бы, или сколько? Я не помню, если честно. Сейчас посмотрим. Сейчас. Ну, как по мне, это тупой мув был. У него Хан был, Горн был. Не, все. Инча, к сожалению, все. Как бы не хотелось мне болеть за Инча. Инча, к сожалению. Все. 52 раунда. 52 раунда. Антимаг не смог победить. Но на самом деле ему нужен был посох 3-го тира. Просто посох 3-го тира. Все. Прикольная игра. Хорошая такая, добротная, эмоциональная игра. Мне очень понравилась игра. Хорошая игра, хорошая. Так, сейчас я приду, я хочу пойти умыться на секундочку, бы что-то лицо потекло.
for my signal and play it by ear. Kneel, sinners. Ancestors will guide Gold me. medal is I'll never actually get a bigger made of bounty than Kid with a chocolate. straw hat. Friendship is magic. Could they? Hello, I'm just full of soap. I'll never get a bigger bounty than Kid with a straw hat. High five. High hoof. The apocalypse is near, but the desire buried deep within your heart wage war. Killing spree. Let me tell you a secret. The gold medal is Wait for actually my made signal of and play it by chocolate. ear. Oh, can't you be kind, kid? It's so Wanna try Link game? Huh? Is my belly melting? Так, все, я на месте, сори, отходил. Кофе себе еще сделать одну порцию. Без кофе жизнь плоха. Я вот не понимаю, почему у меня вебка не может нормально меня отцентрировать как надо. Что за фигня происходит? Вот просто, что это такое? Падла. Пойдет. Как вам предыдущая игра? Мне очень понравилась предыдущая игра. Но как по мне, все-таки я уверен, что Темпларка бы затащила в Т3. Даже такого антимага. Куча народа играет через лустрик. Я вот даже хочу просто посмотреть. Темпларка. А, тут не посмотришь третьего уровня. Просто смотрите, почему я считаю, что она бы затащила. Во-первых, 80 урона возрастает. 9 стаков на щите, 120 урона блокирует. То есть ты еще 120 урона должен пробить. И плюс на 100% больше урона там. Где она тут? Где она там? Вот. Ну, ладно. Как говорится, победители не судят. Он сделал так, как сделал, он и выиграл. Все, в принципе, все. Но логично, да, с Мартредкой поступил, скажем так. Хороший тоже мув. 5 человек через лустрик. Ну, кроме одного. Ну, 5 человек. Заведи обезьяну для кофе. О, топовый предмет. А почему же сделали вот эту вот новую обалденную механику с этим? Скажите, я вам скажу. Новую механику сделали с андедами. Почему никто ее не использует? Это же новая, интересная механика. Ребята, покажите в действии.
Покажите на турнире в действии, как работает новая механика нежити. Чё, впадлу? Копелювак? Не понял, что это. Мирозле должен затащить. Он поумнее всех, то к челу не заходит. Каспер, это же игра про скилл. Ну, он скилловый просто, понимаешь? Не докрутил. На самом деле, в предыдущей игре ему надо было что-то на антиконтроль. То есть ему мифриловый доспех, либо же БКБ. Все, и было бы замечательно. Так, секунду, вебку выключу. Да чтоб дракончиков родить можно. Кстати, All Black 1707, спасибо тебе за подписку на Твиче. Кофе из обезьяны, копелювак. Давай по-простому. Я понял. С нежитью это от тебя. Я ж... Меня аж немножко поплыло, ребятки. С нежитью это было от тебя так низко. А мне за что спасибо. Но Абаддона тоже делают в Гриттере. Я, если честно, не видел ни разу Абаддона в Гриттере. Я видел только Эгиду. Опа. Миралзи хочет что-то сделать интересное. Ну, посмотрим. Ну, я понимаю еще Абаддона трехзвездочного под 6 богами. С посохом 3-го тира можно. И то Абаддон сейчас не очень сильный герой. Где он там? Он же 1-го тира теперь же, точняк. 300 урона, щит, радиус. Ну, в принципе, 6 секунд КД может быть и норм. Ну, просто собрать нереально почти. А что за числа справа в никнейме? Это место в топ-2 саммите, в котором он там занят. Вот Потата занял 2-е место в топ-саммите. Просто зачем так унижать разрабов на весь мир с нежитью? Я ему написал фидбэк от, скажем так, от себя и от зрителей о том, что нежить это полная шляпа, то, что они придумали. Сказали, разберутся с этим моментом, учтут. Вот эти вот числа, которые вот, это топ, какое место они заняли в саммите. Вот есть чел, который 1-е место вообще занял в саммите, смотрите. Картошка занял 2-е место, а тут чел 1-е место занял. Ну, посмотрим, что они здесь реализуют. Я вижу уже Марси. С лустриков обычно это собирается. Ты имеешь в виду Абаддона? А как ты Абаддона соберешь через лустрик? Только если ты, допустим, соберешь инчу 3-звездочную, закинешь туда пакт, и с 1-го раза тебе упадет именно Абаддон, а не Виверном. А упадет тебе Виверном, гарантирую. За что играют-то? Что ты имеешь в виду? За что играют? Не, ну если сейчас половина лови в лустрике, то можно и нежить собрать. Ну тоже. Нежить контрится как 2 пальца об асфальт. И то. Один антимаг может всю нежить законтрить. И, ну, понимаешь, нежить это такая сомнительная штука. Тебе всякие виверны бесполезные будут падать пуджом, и ты что будешь с ними делать-то? Миралзи пошел в лустрик. Окей. Реликвии... А зачем? Очень интересно. Я что-то не понимаю, что он хочет сделать. Активировал реликвию яиц.
Найс, Тинкер ушел. Понял, красавчик. Призовой фонд или за респект? Я сейчас назову, что там за призовой фонд, но там хороший призовой фонд в этот раз. Даже побольше, по-моему, чем в предыдущий раз. Сейчас. Где же это писали? Секунду. Ивент, по-моему. Не ивент, спойлер. А, не, анонс. Призовой фонд, призовой фонд. Что-то не могу найти, слепой. Но там что-то хороший призовой фонд. Знаешь, как очень интересно, но нифига не понятно. Да где же этот призовой фонд? Что-то не могу найти. Короче, не могу что-то найти. Сейчас я попробую в Телеграме найти. Секунду. Приветствую. Промокоды будут или в этот раз нет? В конце стрима будут промокоды. Сейчас, ребят, сори. Секундочку, подождите. Я хочу все-таки найти, кто там, что там. Ву! Не во. Да супчик. Не, я не могу что-то найти. Короче, ладно, хрен с ним, а то я сейчас буду полдня искать этот призовой фонд. Но там, короче, насколько я помню, 10 тысяч пончиков, 1000 DN Gold и что-то еще. Привет, медведь, привет. Вот сейчас картошка будет эгиду под гритерами собирать. Уф. Где картошка? Картошка. Панда? Оу май. А где инсеки? Че, инсеки вымерли? Че, инсеков сегодня, ну, не вместе собирать? Я за то, чтобы нежить вернули и после смерти наплодилась. Это так круто было, кайфовее, чем на инсеках собирать их. Мне предыдущая нежить тоже нравится. Мне на самом деле нравится предыдущая нежить больше, когда ты чуваков добиваешь, соответственно, нежить появлялась. Мне она больше нравится. Но мне нравится текущий ап фигур нежити. Вот сейчас текущий ап нежити мне очень-очень нравится. Я нормально, неплохо, потихонечку, но хотелось бы лучше. А что у тебя там? Как у тебя? Ладно, в этой притопим за Миралзи. Ну посмотрим. Я вообще хочу за картошку топить. Я надеюсь, картошка реализует себя.
И работа, ролики на канал клепаю потихоньку. О, ты чем-то занялся наконец-то? Я просто помню, ты делал себе нарезки, а сейчас как? Что ты ведешь? Listen and you can hear the sea. Listen and you can hear the sea. О, Сларк в 3 звезды ранний. Хо-хо. Интересно. Воина, кстати, собирается. Но Сларку будет туго, если он не найдет хорошие предметы против воина. Марси дефолтная собирается. Тут, кстати, непонятно, но походу будет и гида через гритеров. Да, играю. Пишу сценарий, озвучиваю, монтирую. Надо будет зайти посмотреть, что ты там. Ты ж на YouTube тот, который был раньше канал, или ты новый создал? Ошибся. Картошка пошел через сралка. Надо будет глянуть. Реально, как они на 17-15 раундах 3 звезды собирают? Не, ну двузвездочные фигуры легко-то собрать. А вот трехзвездочные... Ой, легендарки найти в 2 звезды ранее, вот это вот уже тяжело. Ну, кстати, Инча собирает себе Сларка. И картошка собирает себе. Интересно, кто кого. Но тут, кстати, очищающая сфера. Тут пожестче. To score the triumph. Open your... Friendship is magic. You can't get caught if you leave no witnesses. А что за тактика у Бенза? Идти в уровень. 9 баночек. Но у него тактика галактика называется. Я пока не знаю, что он собирает. Он идет в уровень полностью. Вот что дальше будет. Какой бы ты скилловый не был, всегда найдется китаец, который лучше тебя сделает. Ну это жиза. О, ребят, 19 раунд, на секундочку, мы видим интересный факт. Марси трехзвездочная. Ну это, кстати, китаец. Сейчас еще одна Марси появится, если что. Вот это тут пацаны дают. Да. Но у Бенза пока что тактика, по-моему, отлететь. Ему, в принципе, плевать Бензу. Он 2 раза топ-1 занял, ему вообще насрать. Ну, а картошка сейчас в ударе. Картошечка себя чувствует хорошо. Это гонконгская Марси. Оу май. Китайская мафия. Ну, чел на самом деле вообще не парится. Типа, смотрите, он тупо первое место на саммите у него. Ну, тупо такой думает. Марси. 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 На самом деле, одну Марси находит, либо одно яйцо. Все. Hello? Марси 3 звезд. Еще одна сюда в копилочку приехали.
Вот это вот интересная стратегия. Он берет гритеров, он собирает что-то непонятное. В прошлый зато в топ-8 отлетел. А что он хочет собрать? Что-то не понимаю. Только не забудь баночки юзнуть. Квапа. Баночки, баночки. Друг, баночки не забудь. Баночки. Юзает, хорошо. Баночки. А, не, нормально, не вылетит. Не должно. 2 хп, прикиньте, насколько на тоненького. 2 хп осталось. Он 6 богов хочет, я так понимаю, да? Верим в Бенза, верим. Я не понимаю, что он хочет собрать. Он хочет 6 богов себе собрать, это точно. Леший, леший, леший. 6 богов есть, хорош. Как реализовывать будешь? Баночки, баночки, баночки хавай. Друг, хавай баночки. Кунь-кунь. Баночки, баночки. Ну баночки не забудь, пожалуйста, баночки не забудь. Переживаю как за себя, если честно. Хорош, хорош, живет, красавчик. Реально переживаю за него, как за себя. Так, кто-то там уже темпларку нашел. Кто ты, воин? Ой, Эгида, кстати, с хорошими предметами, на секундочку. Я очень хочу последить сейчас за Бенза. Если он соберет себе Тайда... Ну там Гритер. Гритер печалька будет для него. Там 2 Гритера даже. Картошка, кстати, винстрик проиграл. На секундочку. Миралс, походу, опять отлетит. Давай верить лучшее. Он живет. Баночки, друг. Фух, как он на соплях эти баночки юзает. Ну, тут дефолтная Марси собирается, ничего такого. Тут тоже. Картошка, что у тебя? Ага. Понял. Принял. Эгида. О, кстати, Эгида хороша. С гримом в 3 звезды. Бэмс. Ну, вот у Эгиды 8 секунд КД. Ну, блин, не знаю. Как по мне, 4 бога надо. И снова грима бы поставить наперед, перед ШД, чтобы когда ШД давал свою тычку, по всем чернилам разлетелось. Ну, ладно. Ребята знают, как надо. Поэтому я не буду пытаться гнуть свою линию, как надо. Я не в турикиш. Но Бенс играет чисто, знаете, по кайфу. Ну, реально по кайфу. Ему вообще пофиг.
Но он может себе это позволить сейчас. На самом деле, если он сейчас Кунки найдет себе посох 3-го тира, будет неплохо. Инзен стрим. Промокодс. Ай-яй. Давай, что-нибудь другое ищем. The holy light will shine and show the way. Омник 2 звезды, вот это хорошо. В принципе, чищающая сфера могла бы хорошо зарешать ему. Но, как по мне, ему сейчас посох 3-го тира как-то больше нужен. Да ему, если честно, еще и Аганим бы нужен. А он Аганим искать будет, да? Хекс неплохой предмет, но там много гритеров. Возьмет Хекс? Какая говняшка ему упала. Как они мыслят перед началом игры? Ты уже понимаешь, что собирать будешь? Или чисто от рандома отталкиваешься? Типа что-то собирается и собирается, даже если нету синергии. Не знаю. Ну, я бы, наверное, так и делал. Я бы смотрел, что мне шло, либо играл бы на мете. Либо играл бы на мете и смотрел бы, что мне шло. Ой, хорош. Криты класс. Ну, он щит решил взять, окей. Но вот сейчас вот эта Марси сильная. Очень сильная. Тут Марси будет сейчас послабее, чисто из-за того, что у той Марси есть жетон отступника. А какая сейчас мета? Топ-3. Марси через волшебников, потом перестройка в гритеров, если необходимо. Это раз. Во-вторых, убийцы через темпларку, либо же просто через сильных убийц. 2. 3 это инсеки. Ну и 4 это шаманы. Это вот. Ну, еще и гида, конечно, появляется. Но и гида это очень ситуативная хрень, которая тебе может в одной игре пойти, а в одной игре не пойти. То есть, ну, такое. Я не могу назвать, что гида это сейчас мета. Просто фановая, интересная сборка этой гида. 6 богов еще хорошо играбельно. Если правильно реализовать, то 6 богов очень даже играбельно. Хусик через воинов катает. Обезьяна с палкой. Пятый Трамп. Хорош, хорош, Каспер. Но я это озвучивать не буду. Мало ли. Бенс вылетел. Бенс! Как ты мог? Как ты мог, Бенс, вылететь? Как? У меня были на тебя надежды. А ты взял и вылетел. Кто ты после этого? Кто ты? Кто ты после этого? Предметы, конечно, у него ужасные. У картошки.
lily bloom, every other flower will simply wither and fade. Flowers, grasses, and trees are all my good friends. Ок. Тот, о котором нельзя говорить. По-любому за гритеров играет. По-любому. Не, он на антиках играет. Бенз наигрался просто. Да ему, в принципе, плевать этому Бензу. Он же занял 2 раза топ-1. Вообще пофиг ему. Пофиг плюс пофиг. Бензу в туалет приспичило. Так он мог с телефона сидеть. Привет, как попасть тебе в клан? Просто кинь заявку и все. Но я сразу говорю, у меня нет активного клана, я им даже не занимаюсь. Тут нет активности для клана. Боже, как интересно на Марсе играть. В дальнейшем проставить себе гритеров, чтобы от контроля избавиться, и все, и пофиг. Ну да, когда у воинов нету кирасы, как же их легко рассыпать. No more seafood. Even if it means burning myself to cinders. Спасибо тебе за твою работу. Спасибо, спасибо большое за поддержку. Приятно. Ты можешь заявку в клан кинуть, которая собирает тот, о ком нельзя говорить. Лярд на вступление. Дайте мне лярд. Кину заявочку. Картошка. У тебя 37 хп, давай поднажми. Так, молнии он нашел, но ему надо... На самом деле, он нашел молнии, но если воина не выкинут, ему будет печально. Ему очень будет печально. Ой-ой-ой. А у них с картошкой 1 разум на 2? Как это работает? Просто посмотрите сборку его и сборку картошки. Ну, это 1 разум на 2 или как это называется? Чисто такой, знаете, синергия. Бэмс. Так, а что ты там находишь? Шар бездны? Или что ты хочешь? Понял. О, 3 предмета. Гритеры. Ну, давайте посмотрим. Я хочу посмотреть, как он от воинов отлетит. Пока посох 3-го тира не настакал, то грустно. Ай-яй. Не, без маски 5-го тира это забей. Картошка отлетает, по-моему. По-моему, у нас сегодня будет картошка в мундирах. Ой-ё. Я не скажу, что это плохой сейчас предмет у Марси. Ну, как по мне, этот предмет... Ну, такой себе. Кстати, ты в курсе? У меня ник картошка в игре. Только буквами, на которые наложены санкции. Тем, о котором нельзя говорить. Ты на английском написал картошка? Как-то так? А ну-ка сейчас. Как-то так? Или просто так вот?
Ребята, если что, кстати, в конце стрима, когда буду давать промокоды, я вам дам буквально, ну, сколько? Ну, минуты 2, я думаю, хватит, чтобы зайти в игру. Просто картошка на русском. Или картошка, только английское слово картошка. Короче, напиши, как оно есть. Потому что я сейчас, знаешь, запутаюсь вот так вот просто. Как же мне нравится мета. Не, это хотя бы не интеки. Я все объясню, ребят. Я все объясню в конце стрима. Ребята на Твиче что-то такие молчаливые. Ребятки, вам что, не интересно? 13 человек на Твиче. А? Просто картошка. Теневая ты картошечка, да? Башер. Сильно. Сильно. Эгида в деле. У Эгиды посох настакивается потихонечку. Сларк ничего не может. Не, ну, я не знаю, зачем он... Ну, картошка, картошка. Что ты делаешь? Картошка. Зачем он башер 4-го тира рольнул? Кто-то может мне объяснить, почему он не попробовал рольнуть себе предмет 5-го тира? Ему бы маска 5-го тира бы помогла. Марси на раздаче люлей. Ну, кстати, там обезьяна в 3 звезды. Обезьяна в 3 звезды. Давай. А что ты ждешь? Дядя. Дядя. Хорош. Фух. Фух, он заставил меня немножко нервничать. Несите корвалол. Сердечко чуть не выпрыгнуло из трусов. Не, ну предметы у него сейчас хороши. На самом деле, ему бы в обезьяну сейчас добавить БФ и маску 5-го тира. Воинов тут нет. И гритеров поставить. Вообще по кайфу было бы. Я думаю, шаманы нарисуются. Есть такое подозрение, что все-таки шаманы нарисуются. Ну, не может быть такого, чтобы шаманы не нарисовались. А чё он? А что с палкой? А, он не... Подожди, он должен попадать. Destroyed in death, be born in pain. Ну, ему надо отхил. Вот сейчас у него цепочечка... это есть. Ну, короче, вот это хири есть. С двойными мобами. Может, сейчас он найдет и маску. Говорит привет. Кто говорит привет? О, очищающая сфера. Ну, в принципе, хорошие предметы. Только ему нужен отхил. Ему бы маску 5-го тира найти и реально гритеров поставить. Угу. Хорош. Кираса есть.
Отхил ему не нужен, у него перчатка. То есть ему без отхила нужно играть. 3 человека. О, кстати, Гритер тоже. Кираса. О, ну Гритер, кстати, хорош. Эгида хороша. Бемс. Интересно, сможет ли Марси вытащить? Может, шансы есть, кстати. Отхила нет у Марси. Марси тяжело из-за того, что отхила нет. Прикиньте. Сейчас Винстрик собьет. Тупо отхила нет. Почему картинка увеличена? Неудобно смотреть. Но это в разделе Shorts. Перейди на полноэкранный режим. Перейдешь на полноэкранный режим, там будет все в порядке. Все, винстрики позбивали. Маска 5-го тира взялась. Сильно. Сильно, ну ладно. О, ну все. Вот теперь вот эту Марси будет очень тяжело остановить. У нее очень хорошие предметы. По идее, в теории, вот эту Марси он должен спокойно разваливать. Чисто из-за того, что у чела там... А, всю масочку перекинул. Окей. Но все равно там у этой Марси есть жетон отступника. Она должна быть посильнее намного, чем вот эта вот Марси у него. Плюс у него Кираса еще сверху. Это мы сейчас увидим. Так, обезьяна с уклонением. Ля, как много урона. Не, если он не поставит гритеров, кстати, ему торба. Надо гритеры. Надо гритеры. Без гритеров это забей. Все. Что там по Лиге Легенд? В плане по Лиге Легенд, что не так? Потихоньку разбираюсь, стараюсь играть, на чем могу. Спасибо, кстати, за лайки, ребят. Ему надо гритеров ставить, 100%. Он не вынесет обезьяну, если не поставит гритеров. Кто там говорил, кстати, что Миралзи, походу, отлетит? Миралзи живет. Не, ребята, если гритеров не поставят, то это торба. Ребятки, ну поставьте гритеров, пожалуйста. Нужны гритеры. У него все против эльфов есть. Все. И маска. Маска. Я думаю, рапиру нельзя. Надо маска. В конце я покажу, куда промокод вводить. Я что-то не понял. А почему он маску не взял? Ладно, давайте посмотрим битву Марси. Марси постарше, Марси помладше. Но с жетоном должна победить. У жетона просто больше урона. На 50% чисто. Плюс еще и бабка, кстати. А по-моему, они друг друга не вынесут, кстати. Хотя уже вынесет. Все, уклонения у этой Марси нету, все, урон пошел. Чисто выносит из-за того, что есть вот это вот. 50% урона больше наносит. Какие-то катки ультра долгие все время. Что за бред? Но я не понял, почему он маску не взял, реально. Кто-то может объяснить, почему он маску не взял? Это долгие, потому что инсеков нет. Ну, кстати, тоже как вариант. Но у меня, блин, вопрос до сих пор висит. Почему
Он на обезьяне не взял себе маску. Почему он зарандомил? Что он хотел найти? Бессмертие? Кстати, будет и кринжово, если Башер вернется. Ну, челы ультра тупят. А, он кунг-фу поставил. О как. О как. Кунг-фу. Плюс эльфы. Правда, это бесполезно. Эльфов надо убирать. Надо себе условных духов хотя бы ставить. Потому что по факту, ну, это реально бесполезно, то, что он эльфов поставил. Из-за того, что там у чувака есть МКБ. Болею за него всем сердцем, что он всех вынесет. Давай, обезьяна. Я не понимаю, они в действительности думают, то, что они без гритеров могут вынести эту обезьяну? Не, на самом деле сейчас обезруш может прилететь и будет больно. А безруш сейчас, если прилетит, то будет очень больно. Хотя... Не, ну у него трентухи нету. Был бы тренд, я бы сказал, бы, что там... Тренд бы был жестким. Он думает, что ему чернокнижников достаточно будет. Интересно. Тут сильная мар. О, гритеров поставил. Все, красавчик. Все. Я на самом деле начал уже переживать то, что никто из них гритеров не поставит. Заставили меня понервничать. У меня так-то это... Нервная система-то не железная. Ну, кстати, он все равно гритеров перепилил. Но я за него болею всем сердцем, серьезно. МКБ ему надо, вот почему он его перепилил. Без МКБ он эту обезьяну не вытащит. Он по нему не попадает. О, кстати, додумался. 4 духа, 4 кунг-фу. Хорош. Как вам прикольчик? Интересно, чел нашел себе хитреца. Понаблюдаем сейчас. А потом за хитрецом понаблюдаем. Так, гритер, здорово. Контроля много. Угу. Живем. На Башер плевать. Окей. Все равно Марси перепилил. Окей. У него 4 чернокнижника, маска не особо решает. Он хотел Кирасу 100%. Не, Кираса хорошо порешала, тут вопросов нет. Под зверей прям нормально. Урона, видишь, много. Но тут уже не отпускает. Тут просто у Марси очень плохо по урону. Ему бы тут нужны какие-то... У него слишком много девс-шмоток. Ему нужны какие-то криты, какая-то рапира. И он тогда эту обезьяну будет нормально разваливать. Но тут еще очищающая сфера, это проблема.
И еще, ну, короче, он уже огромный. Кераса под зверей неплохая. Против гритеров особо работать не будут. Ну, они собираются почему-то все в дев. Почему они не собираются в урон? Я что-то не могу понять этого темы. Почему они на Марсе играют через дев? Им же катастрофически урона не хватает. Опять долгая игра, кстати. Быстрых игр не будет, я так понимаю, да? Какая же палка вечная, просто 2 секунды стана. На самом деле, вот эта вот палка, она самая дисбалансная, можно сказать. Потому что, типа, даже если у тебя шмоток на скорость атаки не будет, он успевает дать 2 тычки еще сверху. То есть он дает палку, дает сверху 2 тычки, снова палка. И вот так вот по кругу. Это жестко. Умника закинул. May the tune of Spirit Rhino protect our warriors. Да. Спасибо, ребят, за лайки, спасибо. 30 человек, 30 лайков. Ну вот, серьезно? Урона не хватает. Вот у этой Марси, которая играет на гритеров, урона тупо не хватает. Как? Stranglervines and deadly nightshade. Aren't they just the cutest? Как? Как это произошло? Боже! Что, кунг-фу прокнуло так жестко? Прикиньте, походу там кунг-фу люто прокнуло, из-за этого он вынес этого Миралзи. Рустем, ты его сгладил. Это вина на тебе, если что, понял? Охренеть! Походу реально прокнуло кунг-фу. Из-за этого он его вынес. Минус 10. Да, там реально, походу, кунг-фу люто прокнуло. То есть пару раз кунг-фу прокнуло и все. Вот это, конечно, поворот событий. Да. Двойные мобы, кстати, тут были. Гритеров. Битва гритеров. Да? Битва гритеров, 100%. Да. Итак, кто же победит? Ребят, ставим ставки. Смотрим на вот эту Марси, которая еще предметы себе не переделала. Рефрешер, понял. Рапира. Ух ты. Ох ты. Вот теперь урон будет. Ну тут щит 5-го тира. Бессмертие есть. Опять, если шмотку на дев засунет, то будет не очень. Надо блинк выкидывать. Надо блинк выкидывать. Закидывать туда рапиру. Кераса уже такая, ну, на самом деле Кераса норм. Керасу можно ставить.
Жетон отступника решает. 50% урона больше. Вот насколько жетон отступника в действительности решает? Да. When I truly bloom, every other flower will simply wither and fade. Hey, dude. You need to eat less. Почему не рискнуть уже закинуть рапиру? Выкинь наследие, закинь рапиру. Ну, сейчас, конечно, Марси не попадает по нему, но это как бы не мешает его снести. Но уже надо рисковать, как по мне, не знаю. Да, клинок тебе не зарешал. Это интересно. This land is vast and free. We can fight for all we want. Conquer. I'm the this land is Больше магического урона сюда прилетело. for all we want. Conquer anything. Enemy sighted. Наверное, опасается то, что ему может прилететь от щита 5-го тира, I am inevitable. если он рапиру закинет. Ну, логично. У него тут баночки есть, тут баночка есть. Вертолет собрался. О, а в этот раз это Марси получила. Сейчас дрон в 3 звезды зарешает. Как вам клинок тени работает? Классно? То есть, когда активировался клинок тени, он все равно вот это вот Марси попадала по нему вообще без шансов. Не знаю, я бы на месте этой Марси бы выкинул бы наследие, закинул бы рапиру. Чисто, ну, гулять так гулять. Но я думаю, он 50 раунд подождет. Посмотришь, что из этого выпадет. И будет уже решать. Но жетон отступника, кстати, сильно решает. Ему бы вместо безоружия, вот этой Марси, какой-то предмет на урон бы закинуть. Криты какие-то отлично бы смотрелись. Но сейчас на 50-м раунде, ну, МКБ просто, чтобы против мясов быть, и все. Его и не... Что? А видели этот прикол? А почему вот эта Марси начала так жестко же... А, у него Энигма, точно. Все. Все, вопрос исчерпан, точняк. У него же Энигма с Аганимом и рефрешером. Я только аж в моменте прифигел. Я думаю, такой стоит Хрона. И почему Энигма его так жестко выжигает? Точнее, не Энигма, а почему Хрона так его выжигает. А потом увидел, что там тут этот стейджа. Не. Рискуй, смотри, сейчас после этого раунда берешь, выкидываешь наследие, закидываешь рапиру и уже до талого деретесь.
Хотя у него 7 баночек, ну блин. Пу-пу-пу. Чё, кто выиграет из них, как думаете? Так, чатик, не молчим, давайте. Игры, конечно, очень долгие. Я не знаю, почему такие долгие прям игры. Ну, это прям ультра долго. Чистая энигма сожгла только Шурашана. Марси выиграет. Какая? Какая из? Выиграет Миролес. Давайте, там, где вертолетик, или там, где энигма. Who is выиграет? О-о-о. Два обалденных предмета там сейчас. Почему Алибарта сработала на Гритера в прошлом раунде? Потому что, во-первых, наследие Духа Огня. Он переродился, соответственно, с себя синергию Гритеров скинул. И тут есть вот сейчас у чувака очищающая сфера, которая скинет синергию Гритеров. Все, урон есть. Вот это вот торба. Вот это вот торба. Это будет очень больно сейчас. Извини, пиво пью. Смотрю. Спасибо тебе. Спасибо за пиво. А чё антимаг не взрывает? А, он не попадает. Ля. Понял, что не вывозит. А чё рапиру уж уже не закинуть? Да закинь ты рапиру хоть в бабку, пожалуйста. Ну дай рапиру он посмотреть хоть. Закидывай в бабку рапиру. А, ладно, бабку не надо закидывать, бабка сама себя аннигилирует. Но у него 7 баночек еще есть, на секундочку. А, все понятно. Дэмс. Да, игра, конечно. Игра ультра жесткая. Хорош, хорош. Хорошая реально котелочка получилась. Бабка с рапирой по итогу была. А он ее по итогу закинул. А он выиграл раунд. Ну, он типа выиграл игру. Он банки поэтому и не хавал. Банки на потом оставил. Так, ну я не понял, это, по-моему, все, что ли? Так, сейчас, секундочку, пока узнаю, вебку выключу. Ну, по-моему, это все.
Ну, судя по всему, это все. Три игры, получается, было, да? Давайте, 5 минут. Заходим тогда в игру. Ну, не 5 минут, чуть меньше даю. Смотрите, нужно зайти в настройки и нажать другое. Вот здесь промокод вводить. Так и не поставил рапиру. Но он, наверное, в конце ее закинул чисто, не знаю, по приколу в бабку. Ну, там бабка сама себя отстреливала. Так, ребятки, давайте еще раз говорю. Заходим сейчас в настройки, другое. Там промокоды надо ввести будет. Вот сюда. Вот сюда вводим промокод. Но сейчас подождите минутку. По итогу шаманов не было вообще. К сожалению, инсеков тоже не было. Была Марси волшебники и Грит, ну, все по сути. Ну и убийцы были. Значит, на следующий стрим надо будет другой вопрос бахать. Или это, походу, не все? Что-то не понимаю. Вроде заходят, не заходят. Мне просто пока не отвечают, это конец или не конец. Ну, короче, давайте, пока мне там все равно отвечают, промокодики пропишем. А, заходят. Значит, это будет еще карточка, да? Да, будет еще одна карточка, но в любом случае давайте сейчас промокодики уже раз. И раз я сказал, то будут промокодики. Заходим, заходим. Не стесняемся. Но лучше, конечно, с компа делать, типа... Так быстрее будет. Еще раз говорю, настройки. Другое. И тут вводим промокод. Ну, тут и китайцы, и СНГ, и вьетнамцы, и японцы. Картошка. Картошечка. Топ-1 мира, кстати, BG Live. Прикольно. Так, ну шо, поехали. Первый промокод. Давайте, раз, два, три. Сейчас второй промокод. Второй промокод. И третий промокод. Так, на сегодня 3 промокода дал. Завтра будут 3 промокода. В конце стрима только.
И последние 4 промокода будут в последний день. Я показывал, куда вводить. Настройки, другое. И вот сюда промокод вводим. Пожалуйста. Я удивлен, на самом деле, то, что такие промокоды дают. С пончиками, это вообще топ. Один раз на аккаунт можно использовать каждый промокод. То есть кто-то, кто шустрый, может все промокоды залутать. А кто не шустрый, тот может залутать только 1-2, а может и больше. Кто первый, тот и смог. На самом деле, я не знаю, почему они сделали всего лишь количество 5 промокодов. Могли бы сделать по 10 промокодов. Ну, то есть на одну активацию. Ну, кто успел, тот и забрал. Всего 5 активаций есть на один промокод. На один аккаунт один раз. В каждом промокоде есть... Launch Mark 11 armor. В каждом промокоде есть 5 активаций. Один раз можно активировать на аккаунт. Те, кто с компа, тот, соответственно, ну, имеет привилегию. Потому что с телефона не особо быстро можно. Пожалуйста, пожалуйста. Вот видишь? Рэп забрал все 3. Ну, Станислав, у тебя будет еще завтра и послезавтра. Improvise. Strangler vines and deadly nightshade. Aren't they just the cutest? Тут уже скилл проявляется. О, есть импреска и есть темпларка. Тут по-любому будут убийцы, по-любому будут шаманы. Ну, мне так кажется. Еще есть жезлкиры, есть аптечка. Ну, по-любому должны нарисоваться шаманы. Ну, хотя бы один раз за игру нарисуйте их. Ля, ты старый смайлик, как ты написал. Давно я не видел таких смайликов. Arrow always arrives on time. Goblins love to talk shop. Хороший старт у чувачка. Очень хороший. Если сейчас еще и Тинкеров 2 звезды найдет, вообще имба будет. Ставим ставки. Шаманы будут? Давайте так. Я сделаю сейчас опрос. Так будет интереснее. Tell you a secret. The gold medal is actually made of chocolate. Бэмс. Вот так сделаем. Все, я расстроился. Да ладно тебе, боже.
Типа будет завтра и послезавтра. Пожалуйста, пожалуйста. Ну, кстати, а чел не захотел активировать себе халявный ролл? Интересно. Я думал, он рискнет попробовать найти себе тинкера. Ну, чуть не захотел. А знаете, за кого я буду? Я буду за топ-1 мира. BG Alive. Вот за него буду. Буду болеть всем сердцем за него. Шапка. Может, реально шаманы нарисуются. Огр в 2 звезды. Тинкер в 2 звезды. Конечно, у Авроры хороший стол. Вопросов не имеется, еще и предметы. Сейчас у него для старта хороший стол. Большой. О, тут миллиард двоек. Кольцо, конечно, руина немножко. Вроде бы на убийцах он будет играть. Куча челов на лустрике. А все, Бенс занял 2 раза топ-1 и 1 раз отлетел в топ-8. Но тут, кстати, жесткие типы. Что Кайдер, что Элайв, они хорошо играют вообще. На самом деле, хорошо играют, это сомнительная фраза. Кому как повезет сейчас. Так, сердечки копятся. Интересно, инсеков хоть кто-то соберет. Вроде и реликвии хорошие под инсеков. Удивительно, что на этом турнире инсеков никто не собирал особо. Это очень удивительно. Задушил. О, мартретка. Хорош, хорош, хорош. Предметы, конечно, ну, более-менее норм на самом-то деле. Ну, вот, хотелось бы немножко другой предмет, а не этот. А, гритеры плюс эгида. Баф людей уже. Ты чё такой огромный, дядя? Да, он реально огромный. Если он сейчас сохранит себе винстрик, он будет очень огромный. Лисенок может вынести, да. Только если он повезет ему. Из-за нежити, наверное, инсейка не хотят мусолить, как раньше. Ну, раньше ж... Блин, да, есть немножко, но тут... Понимаешь? Тебе надо просто найти один предмет. Ну, 2 предмета. Камень Киры и Мать Насекомая. Мать Насекомая находится в 3-м тире. Тут есть мастерская Бума. Есть хаотичный договор. То есть есть возможность собрать себе инсеков прям налегке.
Почему ты не играешь? Для того, чтобы я играл в турнире, мне нужно очень много было наиграть игр. Зайти, по-моему, в топ-32, если не ошибаюсь. Зайти в топ-32. Но у меня это вообще не было никакой возможности это сделать. Там надо было очень много играть. Я играю сейчас 1-2 раза в день, и то не всегда. О, антимаг уже. Хорош. Ну вот, кстати, он винстрик сохранил. Если сейчас ему хаотичный договор упадет, то тут может он и нарисовать себе инсеков. Если ему и дальше хорошо пойдут. Лисенок по моей тактике играет. Не проверяет судьбу. Он ли убийца? Но тут просто, понимаешь, тут есть темпларка. Я думаю, если бы не было темпларки, то на убийцах такое себе играть. Просто темпларка в лейте тащит, будь здоров. Классный предмет ему упал. Да. Так, жезл Кира 1, жезл Кира 2. Тинкер собираться будет, походу. Да, он соберет себе, походу, Тинкера в 3 звезды. ШД в 3 звезды. Короче, здесь будет баталия с Тинкером. Да, чуваку, конечно, не повезло с реликвией. Завеса упала. Я уверен, что он хотел не эту реликвию. BJ Life, кстати, играет через аптечку. Аврора играет через аптечку. Хотя старт обалденный был у Авроры. Так, а лисенок ничего не взял, да? Ну тут обе реликвии классные. То есть, понимаете, сейчас как? Если ему падает ранее темпларка, он берет Мамору, делает ее двухзвездочной. Из двухзвездочной темпларка начинает наваливать. Залететь не успел. Ничего страшного, Данкор. Будет еще завтра и послезавтра стрим. А чё он предметы не закидывает сейчас на минус броню в тусика? Может мне кто-то это объяснить? Ну, если что, то я стримы выложу. Если интересно, то в реплее посмотришь. А знаете, как мы можем поступить? Ну, блин, не, наверное, тупо мало. Мало промокодов. Мало-мало. Хотел сказать, типа, можно было бы, знаете, как поступить? Это промокоды кинуть в телеграм-канал. Два камня стакаются. Ого. Я не понимаю, почему он минус броню не закинет сейчас тусика. Чисто чел плывет по течению или что происходит сейчас? Кидай, я уже там. Тут предмет не хочет троллить. С реликвией не спешит, окей. Давай, Лаки, тебе спасибо, спасибо, Данкор. Взаимно. О! О! Объясни, пожалуйста,
Как работает этот папирус с пером? Забыл, как называется. Заранее спасибо. Ты имеешь в виду за предмет 2-го тира, который на нежить? Если кинуть в ТГ-канал промокоды, то их захавывает как огры в комбинации. Нет, это было бы жестко. Кстати, лисенок забрал винстрик, красавчик. Хорош, хорош. Хорош, лисенок. Да, будет на убийцах катать. Без уважения к шаманам играют. Согласен. Что-то шаманов они не хотят реализовывать вообще. Но вся надежда на BG Live. Он играет сейчас через аптечку. Хотя и Аврора играет через аптечку. Не знаю. Вообще шаманов они как-то не хотят реализовывать. Хотя здесь есть импреска. Да и инсеков не видно. Это вообще удивительно. То, что это, наверное, первый турнир, где инсеков не видно. Well, you... I'm an Easter egg! You found me! High five! Nature will always protect us. Come, show me what you Просто не рискуют. Не, ну не в любом случае, вот допустим... О, как. А, ну тут гритеры дефолтные. Ай. Лисенок, у меня были на тебя надежды. Ты решил примкнуть к темной стороне и сыграть на Марсе. Эх, я так надеялся увидеть снова Темпларку. А тут снова Марси, причем вдвоем. Да не, Марси не мета, ребят, если что. Марси не мета, запомните это. Еще, кстати, Марса собирается. О-о-о-о. BG Live. Давай, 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 давай. BG Live, я в тебя верю. Пожалуйста, собери шаманчиков. Так, Станислав, ты за этот предмет говоришь? За вот этот? Двухзвездочная Марси с жетоном отступника. Ой-ой-ой. Тут жетона нет. Тут печально. Боже, как ему хорошо Марси идет. Ну, смотри. Все фигуры, которые меньше по цене продажи 5 монет, ты можешь перевоплотить в нежить. Рандомную нежить, такого же качества и такой же звездности. Допустим, если у тебя есть легендарная фигура в одну звезду, ты закидываешь этот пакт, и обязательно эта фигура должна выжить в следующем раунде. То есть ты только при победе можешь получить нежить. И потом рандомно получаешь легендарную фигуру нежить. И так касается любого качества. Но, что самое главное было, не выше цены продажи 5 монет. То есть максимум ты можешь Трента двухзвездочного перевоплотить в нежить. Фуриона трехзвездочного, Энчу трехзвездочную. Потому что они не будут выше цены продажи 5 монет. Тинкер на раздаче люлей. Тинкер. Верю в Тинкера. Хорош. Спасибо. Челик похавал. Интересно, здесь хоть нормально гримтача будет реализовывать с ШД? Чел не хочет гримтача себе находить. Ну, в уровень пошел. Окей. Допустим. Тут полностью рискнул. Все бабки потратил. Ну, сомнительно, конечно, сомнительно. BG Live тырит Марси. Он 4 Марси уже украл.
Но это не мешает лисенку находить себе Марси. У него уже 5 Марси найдено. Еще и яйцо двухзвездочное есть, прикиньте. То есть, чтобы вы понимали, сейчас он может ролить одно яйцо и сделать себе уже Марси трехзвездочную. Какой же это жесткий момент. Чисто Тинкер ракетоносец. Давай. Не хочет рисковать искать себе одно яйцо. Слышал за глобальный патч, когда он будет и что там поменяет. Спойлер есть. Ну, в новом сезоне. Опа, инвокер. 35-й сезон. Там будет глобальный патч. Там будет новый герой и что-то еще. Ну и несколько фиксов, о которых я писал разрабам. Лисенок. Я, честное слово, надеялся на то, что ты примкнешь к доброй стороне. А ты примкнул к Марсе. Не, ну на самом деле, а что рисковать? Играешь себе на Марсе спокойно и кайфуешь от жизни. Зачем что-то менять, когда есть вот Марс и можно на Марсе катать? А BJ Live, кстати, играет через зверей. Интересно. Будет через обезьяну играть, кстати. Пожалуйста, пожалуйста. Где-то мы это уже видели. 3-е место отлетел. Темпларка найдена. Куча яиц. Сларк. Ну, сочувствую Гритеру. Буду дико удивлен, если он хоть что-то затащит. И реально как-то шаманов не уважают. По какой причине на них не хотят играть? Типа, ну, ладно. Ладно. Кто я такой вообще? Бэмс. Не, ну если снова обезьяна в 3 звезды соберется, будет больно. У лисенка, правда, просто хороший предмет есть жетон отступника, который против обезьяны отлично работает, потому что там же тоже синергия кунг-фу на 50% больше урона дает. Еще, ой, сейчас если одну обезьяну найдет, он сделает обезьяну в 3 звезды. О, как. Но шамана это же игра на удачу, а в турике хотят выигрывать. Ну так просто он сидел через лустрик. Через аптечку. Можно же было бы, ну, шаманчиков реализовать. Я уверен, что звери не такая стабильная сборка, на которой ты прям будешь выигрывать. Тут на самом деле есть инвокеры, типа можно было бы с инвокером собрать тех же самых инсеков. В начале игры написано: смотрите онлайн-турик и ссылка на твой YouTube. Это совпадение или как-то они по региону устроили? Наверное, как-то по региону. Но там неправильную ссылку они вбили. Я попробовал эту ссылку, которую они вбили, она не работает. Я им потом напишу после этого стрима, чтобы они поправили ссылку, потому что это не та ссылка. Она не работает. Это вообще кринж на самом деле. Я думаю, как-то по региону устроили. Хотя интересно, а для тех, кто играет через VPN, как им?
Как же ему одной обезьяны не хватает, прикиньте. Тупо одна обезьяна. И все. Предметы, конечно, у него вообще жесть. Да. Да. Так, лисенок активировал себе хаотичный договор. Окей. Работаем. Че, ребят, какие ставки? 50-й раунд здесь будет? Или эта игра снова быстро закончится? Как там писали, а? Чисто Кайзер на характере через Тинкера выносит. No good, no evil, only darkness. Как же ему не хватает одного героя? А не будет быстрых каток без инсеков. А, кстати, BG Live хочет через полуорков сыграть. Судя по всему. Ну-ка. Посох третьего тира, давай. Goblins love to talk shop. Death is not the end. I am. I'm not in danger. I am the danger. Покажи, что там у тебя. Не покажешь? Ну и ладно. О, очищающая сфера. Хорош. Тут мартретка с очищающей сферой. Луна с кирасой. Но сочувствую, наверное, Луне. А без оружия. Тупо не хватает одной обезьяны, прикиньте. Приходит одна обезьяна, у него будет МК в 3 звезды. Вот такое. Эгида двухзвездочная с магической призмой. Одной эгиды не хватает. Ой, одной эгиды. Короче, еще эгиды не хватает. И гритеров сверху собирает. Лисенок с Марси Т3 проигрывает. Проиграл Луне, кстати. Ну давай, игра, подкрути сейчас ему. Давай. Ну? У него 2 инвокера, но нету всего лишь одного героя. Все, он уже яйцо потратил в инвокер, окей. А знаете почему? Потому что тут обезьяну тырят. Вылетит этот тип, он найдет себе обезьяну. По итогу тут обезоружил взял. Гритер с кирацией очень сильный. Идеальный предмет в этом лобби. Но этот предмет идеален и для Марси. Просто через гритеров. Потому что на гритеров не работает минус броня. Так, все, Аврора вылетел. Сейчас Эрлайф должен найти себе обезьяну. Давай, Эрлайф. Ты как раз через яйцо апнул сейчас себе инвокера. Сейчас тебе по-любому должен прийти обезьян. Шо? Посох третьего тира есть.
О, хороший предмет мартретку. Лисенок на 8 уровне находит себе инвокера. Угу. Так, подожди, кто там? Вот. Минус Тинкер. Двоих уже выкинули. Троих уже выкинули. Извиняюсь. О, Казер проиграл винстрик BG Лайву. Будешь ролить или не будешь ролить? Предметы, конечно, у него на обезьяне вообще плохие. И что ж ты возьмешь? Я думаю, маску он сейчас не хочет. Это деф предмет, ему нужен предмет на урон. Ну, в принципе, маска будет неплохой. Это первая игра группы Б. Ух ты, ё, перчатку нашел. По-моему, да. Это первая игра группы Б. Но если не ошибаюсь, это будет последняя. Не, Марси, конечно, очень сильная тут. У лисенка. Как же ему не хватает просто одной обезьян, ну, двух обезьян. Либо одной обезьяны и одно яйцо. Тут через мартретку играет. Интересно. Да, написано, что там вторая группа тоже должна будет отыграть полностью, но я не факт, что смогу эту весь стрим провести. У меня скоро должны свет выключить, поэтому не знаю. Только если фаст игры будут, тогда. Но по идее должно быть сколько игр. Если первая игра... Сколько там каток было в первой группе? 3? То и в группе Б должно быть тоже 3. По идее, да? О, двойные мобы. Ой, контроль тут есть. Сейчас в Марсе обезоружь будет прилетать. А, обезьяны ему не хватает. Момору сейчас закинул в надежде на то, что переживет. Якут, потому что я в Украине, и все ТЭЦ и ТЭС развалины. Да, обидно. BG Лайву. Болел всем сердцем за него. Мамора тупо не дает обезьяну. Ему надо рисковать. Надо рисковать и полностью ролиться и искать себе обезьяну. Не найдет, вряд ли выиграет. Где мартретка? Вот мартретка.
Да. Так, а Безруш в Марсе полетел раз. В Марсе ФК стоит. Дум полетел не в Тинкера, это плохо. Все. Лисенок проиграл раунд. А тут, кстати, как? Тут тоже. Элайф вылетел. Обидно. А ну секунду, у меня телефон звонит. У Казера, кажется, любимая сборка. А что, он не первый раз мне играет? Просто это игра через Жезлкиры и все. Тинкер силен, особенно с такими-то предметами. Там в будущем можно просто поставить будет себе 6 богов, и Тинкер будет нормально наваливать. Лисенку надо в гритеров переходить, как по мне. И ему надо найти предмет 5-го тира, который будет давать отхил. Потому что без гритеров ему много контроля будет прилетать. Очень неприятно будет. Там еще сейчас обезьяна собирается. Там просто Марсе прилетает контроль в виде безоружия. И Лисенок ничего не может сделать. Ой, как хорошо поймали сейчас Кайзера. А Дум как отлично летит. Чисто Мортредка все эти заевейдила. Хорош. Но все равно не то. Так, Лисенок выиграл кого? Гритера он выиграл, получается, да? Да, Гритера он выиграл. В рейтинге он есть, и он почти всегда играет с этой сборкой. Ну, это просто самая легкая сборка через Жезлкира. Я ее показывал на ролике. Очень легко собираются, очень легко реализовываются. Вариантов дальше развития тоже большие. А сейчас будет смотреть, что там Гритер себе сделает. А Гритер от мобов, по-моему, откисает. Или нет? Не-не-не, нормально, нормально. Нормально. Живет. Я что-то подумал, что он сейчас от мобов откиснет, если честно. Ну, хорошие предметы сейчас, по-моему, упали. Арчит неплохой предмет, но не самый лучший. Не знаю, перчатку, как по мне, брать такое себе на Сларка. Ему нужен масочка. А он перчатку взял. Ну, ладно. Ой-ой-ой. Обидно. Не нашел себе маску, но нашел щит 5-го тира. Тут БКБ. А Мортредка-то хорошая. Просто, правда, она в 2 звезды.
Из-за этого тяжко ему. А я не знаю, когда новый сезон стартует. Так, Марси. Ой, Марси, Мартретка. Уже Марси головного мозга. Ай-яй-яй. Минус Мартретка. Попытался на чем-то необычном и не получилось. И лисенок туда же. Казер, по-моему, занимает топ-1. Есть, конечно, вероятность, что его Сларк вынесет. Даже Луна вынесет. Но лисенку не повезло. Ему надо было бы маска 5-го тира. И в гритеров перестроиться. Я думаю, тогда было бы норм. Ну ладно. Тут в любом случае там у него перчатка с чистым уроном. Вот сейчас, кстати, и посмотрим, вынесет ли он этого гритера. Да, он его вынес. Пу-пу-пу. Ну все. Куда ты ракетки закастил? У-у-у, видели прикол? Найс ракетки. Просто в пустоту. Инвокер в 2 звезды. Хорош. Ну, кстати, он завесу сейчас активировал. Может, даже и переживет. Доживет до 40-го раунда. Может, что-то упадет ему получше. Но мне кажется, этот Тинкер может забрать топ-1. У него хп много. МКБ нашел. Че, за кого болеете? Что у него с маной вообще грусть какая-то. Оу май. Походу арчит сработал как надо, и Тинкер проиграл. Интересно. Но Кайзеру вообще надо наследие духа огня будет найти. И бессмертие желательно. Вообще... Ну, гоблины так себе смотрятся, но только против... Хотя там у обоих чистый урон. У обоих. Может, имеет смысл 6 богов поставить, чтобы он тупо спамил ракетами, как не в себя. Он же может спокойно 6 богов поставить. Прям наваливать. Ох уж эти быстрые игры. Ну, у Луны хорошие предметы. Марси, конечно, пахнет бедностью.
Че, серьезно? Ты сейчас от мобов откиснешь? Хорош. Китаец тоже обезьяна не может 3 звезды собрать. Но он на 8 уровне ее ролит. Там шанс довольно-таки маленький. Не знаю, я бы на его месте 6 богов поставил. Это явно перспективнее выглядит. Что там лисенок? Нашел что-то? Ну, такое. Гритеров поставил, кстати. Вот это уже хорошо. Хотя будет ли от этого прок? Это мы посмотрим. Тут наследие есть. Тут нету. Алхим в 3 звезды. Ага. Будет ли это работать против гритеров? Да. А, он сделал, что парчит в него летел. Тогда ладно. Тогда ладно. Минус Луна. Хорошо, я попал. Я уже буду заканчивать сейчас. Потому что уже время, у меня нет, к сожалению, времени больше. Как бы мне не хотелось. Ну, по итогу, лисенок пока что в топ-2 зашел. С помощью Мараси. Щит 5-го тира. Fake mercy is meaningless. А вот, кстати, мне интересно, Омник скидывает дебаф очищающая сфера? Кто-то в курсе? Я просто как-то этот момент не проверял. Если скидывает, то это сильно. Бэйш, 1600 с критами. Вот теперь урона у Марси хватает. Вот теперь это будет больно. Надо Горн ставить. Ля. Прикиньте, таймингов не хватило чуть-чуть. Прикиньте. Таймингов чуть-чуть не хватило. Сейчас бы в тайминг прилетел бы обезоружь, он бы просто кони двинул. Ему надо Горн поставить. Просто Горн на агро, чтобы она тупо потратила свое время на этот Горн. Омник не особо ему чем-то поможет. Еще Варлок как бы может помочь просто из-за того, что големов нас спамят. Есть такой вариант. Но он же играет на мете. Но единственный плюс. Вот он играет не через плотность. Он сыграл через дамаг. Это единственный плюс. Сыграл бы он через, через плотность, он бы откис. Но на самом деле сейчас как фартанет. Если все ракеты полетят сейчас именно в Марсе. Ух, как ей будет больно. А ракеты летят не в Марсе. Все. Ему надо Горн-Агр. И наследие Духа Огня ему надо. Да. Просто Горн, ему надо будет нанести 10 тычек по Горну, и потом он только начнет идти дальше. Это хоть чуть-чуть, но время потянет. Топ-1 сборка. Чё ж. Сейчас еще антимаг тут собирается потихонечку.
Стаки с посоха уже упали. Уже не так весело. Все. Забейте. Там Дум прилетел в табло. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Это просто жесть. Ну, даже так в топ-2 зашел. Это хорошо. На самом деле, сейчас, если он на Марсе получит еще и БФ, либо МКБ, надо будет смотреть, что к чему. Потому что если там чел поставит себе клинок тени, то он попадать по нему не будет. Почему он Гор на Агр не поставил? Я таки не понял. У БКБ. Ладно. Против людей и волшебников что ставить? Не понял. Против каких людей и волшебников? Он хочет играть через алхимика, но толку играет сейчас через алхимика. The holy light will shine and show the way. I'm not in danger. I am the danger. Я не понял, против людей, против каких людей? Что за сборка людей? Что за сборка волшебников? Вот Лисенок играл на волшебниках через эльфов. Это одна сборка. А что за сборка людей? Ты имеешь в виду там Кунка, Котл и... Просто синергия людей как? Оу! Как же это было близко! Лисенок только что чуть сам себя не вынес. Вот такая вот игра была. Ну, метовая Марси, что поделать. Красавчик чел на 3-м месте. На характере топ-3 занял с помощью Луны. Красота. Так, я дальше не могу стримить, к сожалению. Буду заканчивать. Ну, если против магической сборки, то, соответственно, ставишь себе морских, шар бездны, если тебе не хватает морских, и просто разваливаешь, и все. Так, ребятки, я буду заканчивать стрим, потому что уже время. У меня, к сожалению, сейчас должны выключать свет. Поэтому буду заканчивать. Надеюсь, вам стримчик понравился. Завтра тоже будет стрим с промокодами. И послезавтра тоже будет стрим с промокодами. Вот. Ну, в принципе, все. Огромнейшее спасибо всем, кто был. Не забывайте ставить свой лайк. Кто не подписан, то на Телеграм подписываемся. В принципе, все. Все, спасибо всем за стрим. Всем пока-пока.